Добрый день, доброе утро. Меня зовут Jens Siegert, я руководитель проекта «Общественная дипломатия ЕС и Россия». Мы для Европейского Союза в очень тесном сотрудничестве с делегацией Европейского Союза. Это посольство Европейского Союза в России, в Москве. Организуем обмен между Россией и ЕС на общественном уровне. Я очень рад вас приветствовать на нашей конференции сегодняшней «Россия и Европа в 2020 году. Предварительные итоги». Предварительно, потому что однажды, 30 лет тому назад, вышла довольно известная книга американского автора, который постановил конец истории. А на самом-то деле, как мы сегодня точно знаем, и на самом деле уже могли тогда знать, история конец не знает. Все итоги, которые можно привести, это предварительные. Именно такие предварительные итоги мы хотели бы сегодня свести. Мы это Международный мемориал и это делегация ЕС в России, поэтому я и сейчас дам слово Олежке Симкич, заместителю главы представительства ЕС в России. Господин Симкич, прошу вас. Good morning, доброе утро. Nice to see everybody. Рада всех видеть. Спасибо, Йенс, спасибо, Ирина, за то, что организовали это событие. И рада, что у нас есть слушатели также. Я сегодня рада быть с вами. Я очень много использую слово «счастье», потому что, возможно, у меня будут позже в тексте различные негативные мысли, но в целом я думаю, что я закончу на счастливой ноте. Прежде всего, хотел бы поблагодарить нашим долгосрочным друзьям в Мемориале, старым друзьям за то, что это организовали. Задача сегодняшней конференции – это каким-то образом обобщить, развитие отношений Евросоюза и России за 30 лет, начиная с времен надежды, идеи общего европейского пространства, свободы, демократии, и потом различные кризисы, которые привели нас туда, куда мы находимся сейчас здесь. И выставляя эту задачу, этого обзора, подведения предварительных результатов, вы дали нам, спикерам, достаточно сложное задание. Может быть, для тех, которые являются частью панели дискуссии еще будет сложнее. Но посмотрим, как делегация Евросоюза в России сможет видеть эту эволюцию отношений. Если посмотреть на 30 лет назад, то отношения были совершенно иными. Исторически Российская Федерация и Евросоюз родились практически одинаково. Россия появилась в конце 91 года, после августа и после распада Советского Союза в декабре. А через 2 месяца, в феврале 92 года, Маастрихтский договор был решен. Он приводил европейский интеграционный процесс, который начался после Второй войны, включая общее гражданство, общую валюту. Так что все эти вещи привели нас к следующей фазе развития Европейского Союза. И сказав это, где мы понимаем, что Российская Федерация и Евросоюз более-менее родились одновременно. На тот момент, 30 лет назад, политические лидеры по обе стороны, у них были амбиции выстраивать общее будущее. И в 1989 году Горбачев говорил об общем европейском доме. Европа от Лисбона до Владивостока. И Хартия Парижа, которая была подписана в декабре 90-го года, заявила, что эра конфронтации и разделения Европы закончилась. За эти годы была следующая идея, что Россия и Европа будут постепенно сближаться, станут больше Европы, где будет торжество мира и демократия. В 94 году мы подписали договор о партнерстве и сотрудничестве, и он все еще в силе сегодня. Он все равно еще должен способствовать сотрудничеству по различным вопросам. Это торговля, экономика, исследования, культуры, безопасности и так далее, и так далее. Но по различным причинам
and EU and Russia started to gradually drift apart. I lost signal for a second. И даже Россия начала отходить от этих направлений. Если вспомнить Мюнхенскую речь Путина 2007 года, можно просто увидеть, насколько на тот момент иначе Россия рассматривала мир по сравнению с тем, что у Евросоюза у нас на Западе, мы любим слово Запад, как мы видим, международные отношения. Каким-то образом стало понятно, что Россия выбрала больше не стремиться к интеграции на общей модели демократии и свободном рынке. И разница стала достаточно очевидной. Затем в 2008 году у нас был серьезный кризис в отношении с Россией, который был связан с Грузией. И затем, конечно, 2014 год была история с аннексацией Крыма и весь кризис, который начался на Украине. Это привело к пересмотру двусторонних отношений с Россией, были приняты строгие меры, регулярные двусторонние саммиты были прекращены и так далее, и так далее. Россия, со своей стороны, также предоставила санкции по сельскохозяйственной продукции, увеличение внутренних цен и так далее, таргетирование граждан европейских компаний. И, конечно же, вина на все это, за все это помещалась на Европейский Союз. Если говорить о вопросах наших различий, мы видели некоторую динамику в наших отношениях. 2014 было плохо, 2015 было все еще плохо, в 2016-2017 стало немножко восстанавливаться к какой-то более рабочей ситуации. А затем мы увидели сложный 2018 год. Мы сначала увидели отравление Скрипалей, затем попытки взлома организации по запрещению химического оружия, потом историю, где три украинских корабля были арестованы российскими властями. Так что 2018 не был хорошим годом, и он не был настолько плох, как 2014 год, но определенно не улучшил отношения. И затем 2019 год наступил, это был многообещающий год, если посмотреть ретроспективно. Победа Зеленского в Украине, он внес свой вклад на создание какой-то более вдохновляющей атмосферы для отношений. Также мы видели три важных достижения, которые могут послужить знаком улучшающего контекста. Возвращение России в Совет Европы, успешные переговоры с Украиной и Парижский саммит, который облегчил ситуацию с минскими договоренностями. И сейчас наступил 2020 год, который по многим причинам станет годом, на который будем оглядываться как-то трагически, также в плане отношений между Евросоюзом и Россией. Глобальная пандемия спровоцировала замедление контактов, но также просто в связи с информационной кампанией, которую мы увидели в российских СМИ, которые также отражались различными чиновниками в начале кризиса, которые описывали Евросоюз и страны-участники как распадающиеся, это не способствовало улучшению отношений между Евросоюзом и Россией. Конечно, сейчас мы сейчас рассматриваем, у нас есть разница по отношению к Беларуси и с отравлением Алексея Навального, что действительно внесло удар по отношениям. Также есть кризис в отношениях, у нас есть обсуждение по Нагорному Карабаху. Не то чтобы кризис, это скорее то, что мы делаем все в одиночку, что Евросоюз не поддерживает такие обычные практики. Для этого у нас есть международный уклад и, конечно, вопросы Афганистана и Сирии. Так что все еще больше и больше предметов обсуждений. Я не буду вдаваться в детали о том, как мы относимся к Беларуси и отравлению Навального, просто мы видим это как еще одно неприемлемое действие. И в случае Беларуси, конечно же, мы порицаем жестокое подавление оппозиции, а если говорить о Навальном, то мы видим использование химического оружия, и мы считаем это неприемлемым. Не могу не упомянуть, кстати, просто что Мемориал организует конференцию, это вопрос человеческих прав. Мы видим постоянный рост того, как Россия относится
к акторам в области прав человека. Иноагенты и прочие не помогают миру прав человека. И, конечно, обвинения сразу же идея, что финансируется, что любой протест финансируется из-за рубежа, что просто неправда. И, конечно же, я не могу не упомянуть проблемы судебной системы, которые сейчас особенно видны, особенно в случае Юрия Дмитриева. По несправедливым обвинениям в связи со своими политическими взглядами, как я считаю. И учитывая эту историю, так что мы помним речь Лаврова, который оспаривает способность России продолжать диалог с Россией, потому что говорит, что Россия может прекратить диалог с Евросоюзом. Такая риторика продолжается. Эти слова вызвали споры, и нам еще предстоит посмотреть, как эти отношения будут продолжаться, потому что некоторые говорят, что они даже дошли до какого-то концептуального опустошения, что двум сторонам стоит просто остановиться и подумать, и только потом начать как-то создавать новые какие-то отношения. Я сказала, что я закончу на счастливой ноте, я так собираюсь сделать, потому что, несмотря на эту мрачную картинку, которую я вам нарисовала об развитии отношений, я должна сказать, что несмотря на все политические различия, Россия – это крупнейший союз с Евросоюзом, мы разделяем общую историю, у нас беспрецедентные торговые отношения, и у нас очень сильные культурные связи. Мы очень заинтересованы в том, чтобы российские студенты учились в России, и есть все возрастающий интерес со стороны европейцев, студентов и других посетить Россию. И связь между людьми и компаниями продолжает расти, и мы видим это как нечто очень положительное. И это пусть это послужит основой для решения наших лидеров в будущем. И если на этих позитивных словах я хочу поблагодарить вас за ваше внимание и за участие в этом событии. Вернемся к вам, Янис. Спасибо. Спасибо большое, Олежка. Я хотел бы передать для приветствия лица Международного мемориала слово Ирине Лазаревне Щербаковой, руководительнице просветительских и образовательных программ Международного мемориала. Ирина Лазаревна, прошу вас, пожалуйста. Спасибо. Да. Нет, спасибо. Спасибо, Олежка, такое же широкое полотно нарисовала наших всяких проблем, что я постараюсь быть очень краткой. Ну, во-первых, дорогие друзья, дорогие коллеги, все, кто нас смотрит по разным другим каналам, доброе утро и рада вас приветствовать от имени Международного мемориала вот на нашей конференции «Россия и Европа. Предварительные итоги». И когда мы планировали эту конференцию, то, это примерно было год назад, то, конечно, мы были вот так вот, так сказать, думали, что она будет завершать наш большой проект, о котором говорил Йенс Зигерт. Он назывался «Поверх барьеров». Вот это осуществлялось при поддержке европейской делегации и команде под руководством Йенса Зигерта. И вот этот наш проект не случайно назывался, конечно, «Поверх барьеров», потому что мы приглашали все эти годы разных спикеров из европейских стран, чтобы вместе с ними обсуждать отчасти те проблемы, о которых говорила Олежка, но все-таки уклон мемориала – это история и права, наша тема – это история и права человека, и мы говорили, конечно, о разных проблемах, связанных с работой над прошлым, разных формах и подходах, манипуляциях, конечно же, с прошлым. И эта встреча наша планировалась в Москве и гораздо более длительной, но включился фактор непредсказуемости, который все наши планы, конечно, поменял. Ну и слава богу, что есть возможность встретиться онлайн. Но этот фактор, я бы сказала, изменил вообще довольно-таки многое, потому что мы оказались совершенно неожиданно для себя в таком футурологическом фильме, потому что и стали, и на какой-то момент, мне кажется, все оказались в каком-то локдауне.
и в какой-то буквально антиутопии. И включился глобальный фактор страха, который тоже связан очень сильно с такими проблемами прошлого. Во всяком случае, для России это точно так, и для многих европейских стран. А фактор страха всегда играет в политике очень большую роль. И мы оказались перед, и в этом смысле, какими-то глобальными проблемами. О том, что происходит в России, я думаю, мы еще тут специально поговорим. Когда задают вопрос о границах свободы и безопасности, на что люди готовы, так сказать, пойти от страха, и каким образом они, так сказать, позволяют ограничить свои свободы. И что можно делать в этой ситуации, чтобы все-таки эти свободы защищать. Конечно, наша постоянная тема о выборе пути, значит, на фоне, конечно, того усиления авторитаризма, который происходит в России, если можно вообще говорить об усилении, о проблемах, о, так сказать, ценностях, о проблемах, кто еще разделяет эти либерально-демократические ценности. Конечно, пандемия выявила внутренние конфликты в ЕС, безусловно. Совсем по-другому поставила вопрос о транзите возможном, который мы обсуждали в прошлом году довольно-таки интенсивно. Это была одна из главных тем дискуссий о транзите, вот, например, авторитарных режимах и так далее. Но я хочу сказать, и, конечно, мемориал, вот как если говорить о примере мемориала, мемориал кончал прошлый год в условиях очень большого давления, огромных штрафов, и он заканчивает этот год в условиях еще большего давления и опять, конечно, волны новых штрафов. Но, тем не менее, я хочу сказать, и в этом смысле мы подводим итоги, о чем правильно говорил Йенс, в очень трудной ситуации, потому что в истории даже не так часто бывает ситуация, когда вот этот фактор непредсказуемости какой-то очень сильно над всеми нами давлеет и влияет, конечно, на политику, безусловно, тоже. Но я хочу сказать, что в этом факте непредсказуемости бывают, или, я бы сказала, непредсказуемости, когда потом говорят, мы что-то, какие-то процессы прозевали, мы их не увидели. Бывают и положительные вещи, потому что никто не мог год назад предсказать ту волну протеста огромного, который поднимется в Беларуси. Не было таких прогнозов. И вот этот вот фактор непредсказуемости, когда возникает в обществе такое сопротивление, и как быстро оно возникает, это все-таки дает, значит, несвободе, нарушению прав человека, протесту против авторитарных режимов. Это то, что мы увидели в России в этом году в регионах. Это региональный протест, это Хабаровск, это, в конце концов, борьба, экологическая борьба, это новые акторы, вступившие, это изменяющийся гендерный баланс, это очень интенсивные дискуссии, и, мне кажется, гораздо более реальные о месте женщин в политике, в обществе и так далее. Поэтому, ну что же, вот я думаю, что об этом мы будем сегодня говорить. И еще раз большое всем спасибо, тем, кто нашел время быть сегодня с нами. Да, вот, Йенс, и на этом я опять передаю слово тебе. Я должен сначала включить. Вот это на самом деле напоминание всем. Всегда включите и выключите микрофон. Спасибо, Ирина. Спасибо за эти интересные слова. Прежде чем мы сейчас перейдем к первой сессии и к докладчикам и к дискуссии, и я передам слово Кириллу Мартинову, чтобы модерировать эту сессию. Я хотел бы всем напоминать, всем нашим зрителям, что трансляция на YouTube канала Мемориала работает чат, в котором мы предлагаем вам писать комментарии и ваши вопросы. И надеюсь, что в ходе дискуссии мы успеем тогда их обсудить все и ответить на них. По крайней мере, мы будем их передать нашим спикерам, и они могут на это реагировать. И сейчас я предлагаю перейти к первой сессии нашей конференции «Россия и Европа».
вызовы Россия и Евросоюз, вызовы постимперии, слову Кириллу Мартинову, модератора этой дискуссии. Кирилл, пожалуйста. Добрый день, коллеги. Я очень рад возможности участвовать в этом разговоре и надеюсь, что мы сейчас сделаем интересный разговор. И еще раз призываю вместе с Йенсом тех людей, которые нас смотрят на Ютубе, писать нам вопросы. Для нас это важно, потому что из этих вопросов мы сможем многое узнать, наверное, о нашей собственной дискуссии, сделать ее лучше. У нас достаточно сложная, мне кажется, задача. Мы должны в ближайшие 1,5 часа обсудить историю о том, как соотносится общественная динамика внутри Российской Федерации, с одной стороны, с теми процессами, которые происходят в Европейском Союзе, и как эта динамика, эти две динамики, параллельно развивающиеся, как они влияют друг на друга. У меня, я, наверное, скажу 2 буквально слова про мое личное ощущение от жизни в России, от наблюдения за российскими процессами. Есть, конечно, достаточно такой параноидальный контекст во всем происходящем сейчас, потому что мы видим, с одной стороны, как действительно на наших глазах разворачивается невероятно стремительный такой неоимперский или постимперский реванш. Мы видим, что этот реванш не был остановлен даже коронавирусом и той трудной ситуацией в обществе и в экономике, которая в России сейчас существует. Несмотря на все эти вещи, все равно была проделана вот эта манипуляция с Российской Конституцией, которая обнулилась вместе с президентскими сроками. И параллельно этому, и после этого процесса, после принятия новой редакции Российской Конституции, мы видим сейчас такой целый каскад и законодательных, и неформальных инициатив российской власти, которая затягивает нашу страну в какую-то ужасную архаику. Но с другой стороны, я также вижу, тоже живя в России, как здесь есть огромное количество молодых образованных людей, которых, не знаю, сотни тысяч, наверное, уже в России, которые по своим жизненным ценностям абсолютно являются европейцами, которые ориентированы на то, что у них фактически есть какие-то возможности сейчас. Они могут либо адаптироваться с этими ценностями для жизни в России и пытаться, может быть, что-то здесь поменять или, по крайней мере, не замечать того социального контекста, в котором они находятся, либо они, как многие, мечтают о том, чтобы получать образование в Европе и после этого оставаться там, делать какую-то свою профессиональную карьеру и строить там семьи. И вот мне кажется, что очень интересно, да, как тот вопрос, который я сейчас передам слово нашим спикерам, тот вопрос, который перед нами стоит, с одной стороны, вот этот вот неоимперский реванш, с другой стороны, очень сложные процессы внутри российского, в первую очередь, общества, которые совсем не являются, в том числе через интернет, получать какие-то независимые источники информации и жить в такой культуре, которую ты сам для себя выбрал, а не которая для тебя сделало государство из каких-то своих пропагандистских штампов. У нас есть отдельный подвопрос в этом контексте, да, какую роль вот женщины и молодое поколение играют в вот этой политической трансформации, в той политической динамике, которая сейчас по обе стороны границы России и Европейского Союза происходит. Я хочу передать слово Анне Тёмкиной, социологу, которая представляет Европейский университет в Санкт-Петербурге. Анна, пожалуйста, включите микрофон. Давайте у нас по регламенту у нас 8-10 минут, как вам удобно. Большое спасибо. Спасибо за приглашение на это мероприятие и за возможность высказаться на нем. В моем фокусе будут гендерные отношения в современной России, и вопрос, на который я хочу ответить, у меня есть несколько тезисов на эту тему. Какой сейчас контекст? Да? Это очень сложный вопрос, конечно, я его
опишу довольно схематично. И мне кажется, что, с одной стороны, очень важным сейчас является то, что изменилась видимость гендерной и даже в известном смысле феминистской повестки в современной России. Произошло это буквально за последнюю пару лет. А что это означает? Это означает то, что стали гораздо более заметным то, что вообще-то происходило уже десятилетия, да, в постсоветской России. То, что стал гораздо более заметен феминизм, стало гораздо больше заметен интерес к этим аспектам, гораздо больше молодежи в интернете, не только в интернете, обсуждают эти вопросы. Очень сильное воздействие произвело движение #MeToo, а также непрекращающееся озвучивание публичные разных ситуаций, которые связаны с харассментом или с насилием в России. Это сильно возросший интерес журналистов, да, это самый последний тренд университеты, в которых начали принимать кодексы этические, да, тоже это совершенно новый процесс, он очень сложный, совершенно непонятно, какой у него вектор, но все это происходит буквально вот сейчас, разворачиваются все эти процессы. Объяснений у них, конечно, очень много, я дам только какие-то, может быть, самые основные. Это новое поколение, я совершенно согласна, уже об этом только что сказал Кирилл, да, то, что касается женщин, мужчин тоже в этом поколении, это люди, поколение достоинства, для которых важно личное достоинство, личные границы, они хотят быть профессионалами, а не объектами на своем рабочем месте, и это уже другие созревающие требования, которые формируются у этого поколения. Это с одной стороны. С другой стороны, я хочу подчеркнуть это специально, то, что Россия, подчеркивая свою специфику, отличие, отдельность от окружающего мира, является частью глобального мира. И в этом глобальном мире повестка, например, феминистская повестка или повестка гендерного равенства, она оказывает очень серьезное влияние на Россию, на российский контекст. Это мне представляется достаточно важным в контексте проблем, которые мы сейчас обсуждаем. Значит, что же в этом глобальность? Да, каким-то парадоксальным образом, который мы еще не совсем осмыслили, ковид не только разрушил многие связи, но и создал очень многие новые. Да, и в этом смысле онлайн-общение, это все еще предстоит осмыслить, оно задало новый вектор транснациональности, и в этой транснациональности события, которые происходят за границей, в Европе в данном случае, которые нас интересуют, и в Америке тоже, да, они появляются в России, со скоростью передачи информации в интернете, да, они здесь рядом с нами, они присутствуют в нашей жизни. И в этом смысле, что, то есть феминистская повестка, она очень сильно увязана на глобальный контекст, да, с одной стороны. Но с другой стороны, также на глобальный контекст увязан консервативный поворот в России. И этот консервативный поворот, который в российском контексте подчеркивает специфичность общества, страны, истории, традиции, традиционные ценности, да, в каком-то смысле не очень сильно отличается от европейского консервативного поворота или американского консервативного поворота, потому что когда во Франции или в Германии выступают консерваторы, они, собственно говоря, тоже подчеркивают локальную специфику и локальную особенность. Да, и в этом смысле нет ничего уникального, это просто акценты на локальности, которые имеют глобальный характер, и в этом смысле и пользуются риторикой, которую произвели американские консерваторы и правые движения. Значит, что касается консервативного поворота в России, тем не менее, конечно же, специфика есть, да, и об этом я тоже скажу чуть-чуть подробнее. Значит, в российском контексте очень много разных проявлений консервативного гендерного поворота. Вообще он тоже есть, но я говорю про его гендерное измерение. Но я бы хотела подчеркнуть то, что в России было 3 попытки принять закон о гендерном равенстве. Да, все 3 попытки не состоялись, да, не увенчались успехом. То есть в России нету, несмотря на то, что один из аргументов – это аргумент справедливый, да, другое дело, к чему он применяется, то, что в Конституции записаны равные права, и не нужно ничего дополнительного. Да, по закону и так права у всех одинаковые в России, даже раньше, чем в Европе. Но это означает то, что российское общество и государство
в нем нету гендерного мейнстриминга, да, нету закона о гендерном равенстве, соответственно, нет месседжа, нет послания от государства от того, что эта повестка его заботит. Да, она спорадически возникает, и время от времени поддерживаются те или иные, да, там аспекты, особенно связанные с материнством, они вообще довольно сильно поддерживаются в России. Но, тем не менее, отсутствие мейнстриминга – это отсутствие послания, то, что это важно, да, то, что это вообще важно, то, что это всегда важно, а не только когда возникают какие-то обострения. Да, и казалось бы, ну и что, да? Но и что заключается даже в том, что в период ковида гендерные вопросы остаются совершенно незначимыми, да, их вообще никто не обсуждает, на них вообще никто не обращает внимания, а это огромный спектр, который мир обсуждает, и Европа обсуждает, да. Нет рецептов, но есть, по крайней мере, открытая дискуссия о том, что в уязвимых группах много женщин, в пожилых, которые самые уязвимые, большинство женщин, то, что заботящиеся профессии – это женщины, то, что в медицине работают в основном женщины, то, что молодые женщины могут столкнуться с недоступностью к абортам или контрацепции и так далее и тому подобное. То есть ковидная повестка, она гендерная в том числе, да, но если нет привлечения внимания, осознания, что эти вопросы важны, ну, соответственно, они не поднимаются, они не решаются, ну, сексуальное насилие в том числе, да. Но, тем не менее, этот тренд, который в России имеет свою собственную специфику, консервативный поворот, подчеркиваю еще раз, это глобальная история, да, и в этом смысле это глобальная история и в Европе, и в России, определенное движение, дискурс, мобилизация против гендерного равенства, против репродуктивных прав, против сексуального образования, против гендерного мейнстриминга. Но отличие России заключается в том, что если в Европе это в основном грассрутное движение, которое выступает против европейской политики Европейского Союза, да, против гендерного мейнстриминга, против, есть даже такое высказывание, эболы из Брюсселя, да, то есть гендерная идеология распространяется Европейским Союзом, навязывается Европейским Союзом, да, вот так говорят консерваторы, то в России это отчасти и не грассрутная мобилизация, а государственная мобилизация, но она также нацелена на то, чтобы противопоставлять себя и европейским элитам, и западному влиянию, и чуждому, и, да, то есть здесь очень много всякого сходства, да, об этом уже написано за последние пару лет, ну, написано исследование. Но значит, то есть мой второй тезис, первый заключался в видимости феминистской повестки, второй тезис заключается в том, что Россия – это часть глобального гендерного порядка, да, и в ней есть и глобальные феминистские тренды, и глобальные тренды консервативного поворота. Но вот мой последний тезис, который я хочу еще тоже подчеркнуть, что, как я считаю, что этого недостаточно. Да? То есть первого моих двух утверждений, потому что, конечно же, в России есть своя специфика. И иногда за анализом глобальных трендов, допустим, феминистская мобилизация, феминистская ориентация не видит часто той специфики, которая глубоко укоренена в советском контексте. Да, и вот в советский контекст, если он выпадает из представления о том, что сейчас происходит, то он немножко смещает дискуссию, да, например, в сторону харассмента, да, или МИТУ, да, или там сексуальных и репродуктивных прав, то в то время как есть отдельная советская форма насилия, да, отдельная форма харассмента, если можно так сказать, которая называлась дедовщиной, например. Да? Или, и, конечно, очень важно и то, что есть особенности гендерной системы в России, в которой, с одной стороны, российская женщина – это эмансипированная женщина. Она эмансипирована очень давно, она эмансипирована 100 лет. Да? Но в каком смысле она эмансипирована? Она эмансипирована как рабочая сила, как репродуктивная сила. Да? Советским государством, собственно говоря, в этом смысле, несмотря на большое количество изменений, главный тренд все равно сохраняется. И, соответственно, эмансипация женщин без личных прав. Да? То есть это не права женщины, это не права тела, права женщины распоряжаться своим телом. Акцент не на это. Да? Акцент на то, что это эмансипация как
гражданина, как гражданки, да, в государственных целях, да, и вот это вот накладывает, ну, как бы есть такой клэш, есть такое соединение глобальной феминистской повестки и конкретного российского контекста, да, которое, в общем, преобразуется в определенные гибридные конфигурации, и, ну, зачастую не хватает понимания, исследований у нас довольно мало на эту тему, не хватает понимания, что же возникает вот в этих самых конфигурациях. И вот здесь я закончу. Спасибо большое. Анна, спасибо. Да, мне кажется, спасибо вам еще и за то, что вы резюмировали вашу речь тезисно в конце, да, и кажется, что вот большой акцент сделали на вот этой последней теме о том, ну, я попытался как-то его иронически сформулировать, этот тезис, да, что это такой гендерный постимперский реванш, когда, значит, советская траектория модернизации, она все еще определяет границы нашей гендерной политики, реальной какой-то эмансипации или, наоборот, не эмансипации. Это очень любопытная тема, конечно, ее надо исследовать, и наверное, зацепившись за этот тезис, мы можем показать некоторую серьезную разницу между советским опытом и опытом гендерным, который характерен для стран Европейского Союза, особенно те, которые никакого отношения к социалистическому лагерю не имели. Давайте дадим слово, давайте к этому вернемся. Да, сейчас дадим слово известному в России социологу, нашему коллеге Карин Климан, которая сейчас представляет Национальный центр научных исследований во Франции. Карин, включите микрофон, пожалуйста. Да, я включила, спасибо. Добрый день всем. Я начну с того, что мне нелегко говорить о том, что произошло в этом году, поскольку меня нет в России, а как социолог всегда трудновато, да, издалека говорить. Но глядя на Россию с Франции, где я сейчас живу, не вижу особых поводов, надо сказать, для сверхпессимизма относительно российского общества, которое в целом, мне кажется, способно решить самое укоренившиеся в структуре общества проблемы, как сказано в презентации дискуссии. Во всяком случае, более способно оно, чем 25 лет назад или даже 5 лет. Общество, на мой взгляд, восстанавливаются социальные связи, способность выйти за пределом своего узкого мира, рассуждать об общем, оказать друг другу взаимную помощь, рассмотреть реальную картину за ложными дискурсами, в том числе и за патриотическим дискурсом. Во всяком случае, такой тренд наблюдался в 17-18 годах, когда я проводила последнее полевое исследование в регионах в России. Мы тогда с коллегами искали патриотизм или даже ура-патриотизм, а в деле мы нашли здравомыслие и критическое, довольно критическое отношение к социальной реальности. Люди в массе своей озабочены в первую очередь одной из главных, на мой взгляд, проблем российского общества, и не только российского, это нарастающее и вызывающее социальное неравенство. Когда даже многие работающие люди с трудом сводят концы с концами, пока небольшой процент обогащается, монополизирует национальное богатство и контролирует государство. Это было ключевое в интервью, и очень часто это все выражалось словом олигархия, который доминировал и доминирует сейчас, я думаю, в сознании. То есть в картине мира, политического мира людей очень важно является олигархия. Вот этим сегодня, мне кажется, обеспокоено все большее количество людей, и красивые слова о великом державе или о богатой стране не могут с этим справиться. Вот, например, такая фраза, которая звучала очень часто в интервью. Как такое возможно, чтобы мы жили так бедно в такой якобы богатой стране? Да? Поэтому мне кажется, что режим скорее на последнем издыхании уже не знает, что придумать, чтобы укрепиться, чтобы придумать себе легитимность. Вот, например,
я смотрю на поправки Конституции как скорее крик отчаяния, чем признак силы. Зачем режиму такие поправки, если и так все путем на практике? Нужна, наверное, красивая картина, видимость действия. Но видимость действия уже не убаюкивает. Во всяком случае, не в условиях, когда реальные шаги правительства явно ей противоречат. А явно противоречить стали как минимум с начала нынешнего экономического кризиса в 2015 году, и еще явнее после пенсионной реформы, да, которые, кстати, лично поддержал Путин. И очевидным показателем потери легитимности, который, кстати, целиком держится на популярности самого Путина, да, это спад рейтинга главы государства после реформы этой пенсионной. А пандемия в этом контексте только усиливает разрыв между правящими кругами и основной массой народа, который страдает от санитарных мер и от дефицита медицинских услуг. Пандемия не только в России, но здесь исходная позиция была, скажем, очень высокая, усугубляет социальное неравенство, показывает, насколько бедному населению труднее и лечиться, и зарабатывать в период пандемии, и насколько медицина в нынешнем состоянии не способна с пандемией справиться. В общем, если рассмотреть, откуда дует ветер перемен, это к этому я вела, я бы не сказала, что надо его ждать от каких-либо специфических возрастных или гендерных групп. А ждать его надо от народа в целом, в массе своей. От простых людей, которые сталкиваются с конкретными проблемами и хотят их решить, и не слушают успокоительные речи. Может быть, в первую очередь, это регионы, особенно бедные регионы. Вот показал пример, как все знают, Хабаровск, но недоверие к Москве и ощущение внутренней колонизации, да, и эксплуатация регионов центром широко распространено в регионах. Можно еще вспомнить долгую, продолжительную борьбу в ЧСе, да, экологическая борьба в Архангельской области против строительства мусорного полигона для мусора из российской столицы. А ведь кто такие жители ЧСа? Простые люди, неважно, женщины ли, молодежь ли, все они стали и сами удивились, кстати, своей храбростью. Стали в защиту своей окружающей среды, боролись и отстояли своего, во всяком случае пока. Нежелание власти материально поддержать население, за исключением, во время пандемии, за исключением выплат за детей, да, также было оценено на должном уровне, да, и встречено протестами в том числе. Были вспышки протестов в нескольких регионах, связанные с тем, что люди уже не смогли ничего заработать из-за изоляции, да, самоизоляции. Так случилось, к примеру, в апреле с мелкими или неформальными работниками, предпринимателями во Владикавказе или с вахтерами Газпрома, да, бедное предприятие в Якутии. Но, естественно, далеко не всегда недовольство сопровождается публичным протестом, тем более в связи с сегодняшними ограничениями, с пандемией. Но нет сомнений, что картина реального положения дел в стране становится ясной для все большего количества народа. Начнем с положения медицины. Куча мест в России, где нет возможности лечиться, где закрыты больницы, скоро не знают, куда везти больных, нет лекарства, нет оборудования, или практически нет. Врачи и другой медицинский персонал пока терпит, да, нет крупных акций протеста, потому что ЧП, но альтернативные профсоюзы в этой среде набирают большую популярность.
Эпидемия в очередной раз показала, что перед лицом кризиса люди могут рассчитывать только на себе и на взаимную поддержку. Куча возникает локальных инициатив, чтобы помочь больным или нуждающимся. Опять-таки, это укрепление социальных связей и развитие солидарности. Так что мне кажется, что российское общество вполне живо и готово коллективно взяться за решение общих проблем. Путина пока скорее терпит, чем активно поддерживает. Жаль, что на Западе живое российское общество не показывает. СМИ западных все громко обсуждает покушение на Навального, но ведь это не глубоко потрясло российское общество. И не потому, что общество авторитарно или пассивно, как мне кажется, а потому, что доверия в принципе мало по отношению ко всем политическим деятелям. И скептицизм огромный по отношению ко всем абстрактным дискурсам. Люди хотят дела и, думаю, готовы вершить сами дела. И последнее, что я хочу сказать. С Запада кажется, что Россия символизирует одно – авторитаризм. Да? Но живя во Франции и наблюдая, как здесь, во Франции, боролись с желтыми жилетами, как принимают сейчас новый закон о защите полиции, о национальной безопасности, о борьбе с сепаратизмом и, послушайте, о защите традиционных республиканских ценностей, я уже не знаю, где и что такое авторитаризм. Спасибо. Спасибо, Карин. Да, ну, что, значит, мне кажется, основной тезис был связан с тем, что вы считаете, что не нужно выделять какие-то конкретные группы, вы выступаете против такого партикуляризма, да, в объяснении социальных процессов в России. Вы видите большое российское общество, которое остро переживает несправедливость и неравенство, да, и которое при этом не готово идти за какими-то абстрактными лозунгами. Ну, вот это, об этом вы в конце вашего выступления сказали. У меня много вопросов, конечно, к вам в этом и в контексте вашего завершающего тезиса про то, что Европейский Союз не является однозначным примером каких-то, ну, так сказать, современных политических ценностей, судя по опыту современной Франции. И понятно, что мы можем в Европейском Союзе и другие примеры неоднозначные найти, и Венгрия современная, и современная Польша. Ну, словом, я предлагаю к этому этот ваш тезис про природу российского общества и про неоднозначность Европейского Союза зафиксировать, да, и дать слово нашему третьему спикеру, после чего вернуться к общей дискуссии и как следует об этом сказанном вами поспорить. Я хочу передать слово Ивоне Райхард, которая представляет колледж Европы Наталин и которая, как мне кажется, сможет рассказать о взаимоотношениях Европейского Союза и России, исходя из очень любопытной точки мира сегодняшней, такой политической карты. Это Польша, такое, наверное, снова, как и много раз, к сожалению, в европейской истории, снова государство, которое находится на фронтире, да, и разделяет два таких политических проекта, и при этом внутри самой Польши проходят очень сложные и противоречивые политические процессы. Ивона, пожалуйста, включите микрофон. Да, добрый день. Доброе утро всем, спасибо большое. Я хотел бы поблагодарить всех за то, что пригласили меня, поблагодарить организаторов этой очень важной дискуссии. Спасибо большое, Кирилл, вам за ваш вопрос. В самом деле, я постараюсь ответить на вопрос с польской точки зрения, которая, конечно, является формально страной Европейского Союза, но когда мы смотрим на идеологическую систему нынешнего правительства и определенные тенденции, мы, к сожалению, видим, что
Польша действительно также находится в этом глобальном тренде на авторитаризм. И особенно в том, что касается гражданских прав и свобод, наш путь похож на тот путь, который также выбран Путиным. И даже сейчас мы в Польше уже начинаем слышать сравнения с Россией, особенно по вопросам, таких как права состояния ЛГБТ и некоммерческих, негосударственных организаций. Конечно, тех, которые получают финансирование из стран Запада. Формально, действительно, Польша является страной Евросоюза, но, как я уже говорила, ситуация очень сложная. И вот почему мой анализ не должен быть воспринят как репрезентативный для всего Евросоюза и всех его стран-членов, но моя страна может быть скорее ближе к Венгрии в этом смысле. И также говоря про 2020 год и состояние с правами женщины, особенно правами женщин в Польше. На самом деле ситуация была серьезным тестом для женщин в Польше на многих уровнях. Если упрощать, то у нас два уровня было. Это микроуровень, потому что женщины, особенно мои сверстницы, сталкиваются с сложной задачей поиска равновесия и баланса в новой реальности, как можно сочетать теперь свою личную жизнь с жизнью профессиональной, как мы помимо других функций становимся учительницами и заботимся о членах семьи. Конечно, ситуация вызывает стресс, и вся ситуация с пандемией вызвала большой стресс у женщин. Говоря про макроуровень, мы сталкивались с мы становились политическими лидерами и активистами, потому что, как вы можете знать, в Польше недавно было введено новое изменение в законодательство не в Польше, а Конституционный трибунал 26 октября вынес решение о том, что практически невозможно становится теперь получить аборт легально женщинам в Польше. Польша уже до этого ввела один из самых жестких законов по абортам в Евросоюзе. На самом деле, этот закон был принят в результате своего рода компромисса между польскими консервативными политическими силами и католической церковью и политиками, которые пришли к власти на заре 90-х, если быть конкретным, это 94-й год. И уже с того момента законодательно очень сложно в Польше стало получать аборт. Закон, у нас всего 1100 законных абортов проводилось в год в Польше по статистике, но мы знаем, что, конечно, реальные цифры — это сотни тысяч, по меньшей мере 100 тысяч, которые осуществляются в близлежащих странах, и новый закон, который, по сути, запрещает аборты в Польше, был введен в разгар пандемии 22 октября, когда многие люди страдали от коронавируса, случаи заболевания в нашей стране росли, многие люди оказались изолированы по домам, и это привело к острой реакции в Польше, особенно со стороны польских женщин. Лично я болел от коронавируса, и в такой момент принимать такой закон, который напрямую на нас влияет, мы, очевидно, увидели авторитарные тенденции и неуважение со стороны правительства. И представьте контекст, что в разгар этой ситуации польские женщины начали выходить на улицы, протестовать. Очень большое число участников протеста, самые крупные протесты по численности с момента протеста против коммунизма в Польше. Конечно, не все женщины смогли присоединиться к протесту. Так, например, я могла только рукой из окна помахать. Так получилось, потому что протестующие проходили рядом с моим домом, но помимо этого мы также не могли протестовать. Те, кто не могли протестовать лично, вывешивали плакаты из окон. Конечно, мы выражали наше мнение в онлайне, с балконов, из окон, вместе разделяли дух протеста. Но что показал этот протест и почему протесты важны?
Конечно, протесты показали, пролили свет на авторитарные тенденции в правительстве Польши, они показали их отношение к правам человека, особенности к правам женщин, но также они продемонстрировали что-то очень важное и позитивное. Эти протесты в своей ранней стадии заручились поддержкой 75% польского населения. Потом это число немного снизилось, этот показатель снизился. Это так как произошли действия того, что называется символическим насилием. Некоторые слоганы были достаточно резкими, очевидно антиправительственными и направленными против католической церкви, на которую также возлагается часть вины в ситуации с правами женщин в Польше. И лично я этого очень долго ждала. В Польше у нас исторически женщины не занимали роли политических лидеров. Мы исследовали этот вопрос, и я знаю, что тема касается также коммунистическое наследие, советское наследие и их влияние на процессы в странах на сегодняшний день. Исследование даже, которое проводилось американской ученой Шейной Пен, которое основывается на устных мнениях женщин, которые принимали участие в польском демократическом подполье, находясь в тюрьме, женщины брали на себя роли лидеров, но они не говорили про это в газетах, они занимали те места, которые оставались, но когда их спрашивали, они никогда не признавались в своем лидерстве. Они говорили, мы делали то, что мы должны делать, мы выполняли свою миссию, но не были лидерами. И, к сожалению, это была печальная реальность 90-х. Многие женщины, которые либо были лидерами, либо обладали потенциалом стать лидерами, общественными лидерами, особенно политическими лидерами, они открыто не признавали эту ситуацию. Женское лидерство открыто не поощрялось. Вот почему мы посмотрели на польских политиков, и у нас всего было 3 женщины-премьер-министра с крушения коммунистического режима, и никто из них не говорил того, что Камала Харрис сказала: «Я первая, но я не последняя». Это значит, что они никогда не вдохновляли нас, других женщин, которые тоже, возможно, хотели бы или могли бы стать лидерами. И есть разрыв в этой поколенческой солидарности среди женщин и с теми протестами, которые проходят сейчас. Я вижу, что ситуация меняется. И это очень позитивное изменение, которое мы все приветствуем. Мы видим, как женщины собираются на улицах и берут на себя роли лидеров. И мы видим поколенческий конфликт в Польше. И мы видим, что новое поколение все больше открыто и храбро в своих заявлениях, в своих амбициях. Они могут ставить под вопросы, задавать вопросы нашим политикам-мужчинам гораздо смелее, чем то поколение, которое было перед ними. И это вселяет в меня оптимизм, что даже несмотря на то, что сейчас Польша идет по авторитарному пути, что, конечно, очень беспокоит и очень расстраивает. Я прекрасно понимаю в этом смысле российских коллег, потому что у вас тоже была демократия и надежда на развитие гражданского общества. Затем курс повернул не туда, и грустно это видеть и в Польше, особенно работая над правами человека и гражданскими свободами. В то же время протесты и то, что те надежды, которые нам дает новое поколение, что действительно эти изменения грядут, и в итоге у нас появятся лидеры, женщины-лидеры, которые будут вдохновлять других женщин. Я просто говорю, что это их работа. И я вижу множество сходств с недавними процессами в Белоруссии, потому что когда вы смотрите на Тихановская, сперва Светлана Тихановская говорила, что она призвана просто заполнить пустоту, которая образовалась, пока ее муж находится в тюрьме, и что у нее нет никаких политических амбиций, что она просто сохраняет президентский пост до тех пор, пока не будут проведены честные выборы. Но недавно, конечно, стала лидером, который теперь ездит по Европе, встречается с главами государств, и недавно ее назвали одной из самых влиятельных женщин по версии журнала Guardian.
И все больше и больше вижу комментариев, что давно пора уже ей принять тот факт, что она является и стала политическим лидером. И я думаю, белорусские женщины, я надеюсь, что они присоединятся к ней и будут не только активистами, но и смогут признать, что также они могут быть равными политическими лидерами в будущем. Спасибо большое. Спасибо, Ивона. Да, у меня тоже к вам сразу, наверное, были бы вопросы про такую параллельную динамику, в первую очередь, Польши и России, что мы сейчас обсуждаем. Да, у нас есть, наверное, три таких больших сценария. Есть Европейский Союз, который как проект защищает либеральную демократию. Есть маргинальные несколько явления внутри Евросоюза, такие как Польша и Венгрия с точки зрения их политического вектора сейчас. И есть Россия, которая в этом смысле солидаризуется с вот этим таким правым консервативным реваншем. Давайте, наверное, мы в том же порядке пойдем. Давайте попробуем собрать сейчас нашу дискуссию вместе. У нас есть три такие картины. Анна вначале говорила про специфику гендерной повестки в современном российском обществе в контексте гендера как проблемы социальной теории в мире в целом. Это одна наша точка, из которой мы можем исходить. Карин говорила про проблемы социальной справедливости и про реальные механизмы, которые приводят в движение российское общество с ее точки зрения. И это механизмы, в первую очередь, связанные с борьбой за социальную справедливость. И Ивонна говорила про польский опыт, который, как мне кажется, польский опыт, связанный с борьбой или оппонированием авторитаризму, и большое внимание тоже уделяла гендерной перспективе. И мне кажется, что опыт польской борьбы за гендерное равенство в нынешних тяжелых условиях, он очень важен для постсоветского пространства. Мы видим это на примере близкой культурно к Польше, Беларуси. И я думаю, что многие российские женщины понимают, что дальнейший курс на консервативную повестку в России, он также может привести к сценарию, который был в Польше реализован, в частности, со сворачиванием репродуктивных прав женщин, да, репродуктивных свобод. Давайте попробуем собрать из этих трех линий какой-то общий диалог и сделать какие-то выводы из сказанного. И я нашим зрителям на YouTube хочу напомнить, что мы ждем ваших вопросов. Несколько из них уже вы попробовали сформулировать, мы ждем их больше, и нам ваши вопросы помогут нашу дискуссию сделать лучше. Я хочу, наверное, начать с того, давайте, во-первых, давайте договоримся, да, про правила на оставшийся час, который у нас есть, чуть меньше уже. Если кто-то хочет что-то прокомментировать из сказанного коллегами, пожалуйста, это можно делать. И давайте я возьму на себя роль человека, который задает какие-то сложные вопросы, неудобные вопросы. Не знаю, насколько мне это получится, для того, чтобы нашу дискуссию толкнуть дальше. У меня вопрос к Анне, наверное, в том же порядке, в котором мы выступали, да. Как вам кажется, какую роль... Вот в Польше очень хорошо видно, что гендерный вопрос стал основным вопросом польской политики. Вопрос про аборты – это основной вопрос польской политики вообще в целом. По отношению к нему понятно, какую роль ты занимаешь, на чьей стороне ты находишься. И еще с 2016 года, когда были первые крупные протесты в Варшаве по поводу репродуктивных прав, вот эта гендерная перспектива, она играет очень серьезную роль в политике этой страны. Анна, скажите, пожалуйста, как вы думаете, может ли гендерная политика, гендерный протест стать важным фактором российской политики? Видите ли вы здесь какую-то... Вы сказали вначале, да, что феминистская повестка в России стала заметной. Насколько она может стать общенациональной по модели
по модели Польши, хотя там эта повестка создается, конечно, под очень тяжелым давлением со стороны ультраконсервативного правительства. Насколько мы можем пойти в сторону как бы большой политизации гендерного вопроса в России, как вам кажется, насколько корректна постановка вопроса об этом? Вы знаете, это очень трудный вопрос, потому что это очень сильно зависит от контекста и от разных конфигураций, разных социальных отношений в России. Да? Этого нельзя исключить, но пока, вот на данный момент, я не вижу... Это может возникнуть в одну секунду, да, но вот пока и накануне мы этого еще не знаем, да, и вот мне так кажется, что мы пока находимся накануне. Это накануне может продолжаться очень долго, а может закончиться завтра, да, и в этом смысле, симптомов очень много в современной России, но они пока не собираются в какой-то один единственный симптом, да, например, симптоматично обсуждение закона о домашнем насилии, да, казалось бы, в консервативной повестке ему вообще нет места. Да? И тем не менее идут огромные дискуссии, и более того, есть сторонники в Государственной Думе, которые продвигают этот закон. Да? То есть все оказывается не так как бы однозначно, как должно было бы быть при консервативном повороте, да, при консервативной идеологии. Скажем, реакция на сексуальный харассмент в настоящее время, она тоже в известном смысле удивительная в России, потому что государство, в общем, не вмешивается в этот вопрос, а это происходит некоторая попытка переговоров, негациации внутри общества. Общество пытается договориться само с собой, да, внутри общества, потому что государство не считает этот вопрос каким-либо значимым. То, что само по себе общество пытается договариваться, это симптом динамики, да, и это симптом динамики очень существенный. И в этом смысле, то есть я бы сказала так, что по всему обществу, метафорически можно сказать, что раскиданы зерна того, откуда может быть гендерная проблематизация очень существенная, но пока они не собираются в общую единую картину, да, и политика аборта в России, например, она тоже, достаточно как бы тренд на ужесточение абортов. Но пока как бы вряд ли дойдет дело до запрета, потому что как раз запрет на аборты, я думаю, что, скажем, в известном смысле польские женщины обеспечили для нас права в России, потому что политика глобальна, естественно, следят и смотрят за тем, что происходит в Польше, и, естественно, нет желания довести до такой же ситуации, да, потому что запрет абортов в России, которые были разрешены 100 лет минус сталинское время, да, это уже настолько рутинная привычка, что она гораздо более рутинная, чем в Польше, что ее сейчас изъять, это значит вызвать, по крайней мере, потенциально, может вызвать очень сильную общественную реакцию, поэтому в известном смысле польские женщины, зарабатывают наши права, да. И вот еще раз, я этим уже закончу, что я вижу очень много различных очагов напряжения, но я пока не вижу то, что могло бы собрать их в единое целое. Да, спасибо, Анна. Мне кажется, это хорошо описывает ту сложность в попытке картографировать вот эти вещи, связанные с общим консервативным фоном в России, с одной стороны, а с другой стороны, с многочисленными свидетельствами как раз отрицания этого консервативного фона огромным количеством российских сообществ, живущих, наверное, в первую очередь в крупных городах, и как-то иначе себе представляющих свою жизнь по сравнению с лозунгами официальной российской власти. Я к тому, что это очень сложная карта получается, и она действительно не собирается у нас в какое-то единое целое, не в теоретическом смысле пока, не в смысле инструментов описания. Да, мне кажется, важно, что мы это проговорили, потому что это, знаете, от обычного уровня такого political talk мы немножко переходим все-таки действительно на уровень социологии, да, где часто нету просто простых выводов. И кажется, вот мы это сейчас фиксируем. Я хотел бы вернуться к тому, о чем говорила Карин, и задать ей следующий вопрос, тоже немножко с
немножко с подвохом, конечно, вопрос, может быть, в большей степени, чем тот вопрос, который я сейчас формулировал Анне. Скажите, считаете ли вы, Карина, считаете ли вы, что современный Европейский Союз может стать для российского общества примером более справедливого общественного устройства, на который стоит ориентироваться, когда и если начнется, ну, как бы действительно реальная борьба за социальную справедливость? Просто если этот фактор действительно настолько силен, то мне кажется, что в рамках дискуссии про параллельное развитие двух обществ или множества обществ, которые составляют европейские сообщества и российские, тогда эта тема постепенно должна бы выходить на первый план. То есть если мы знаем, что особенно в Северной Европе разница в доходах между разными группами населения достаточно низкая, тем более по сравнению с такими странами, как Россия или там, как США, например. Вот. И если драйвером общественных изменений станет такая... Ну, мне вообще хотелось сказать на вашу, Карина, реплику, что вы немного так нам обещаете в как бы новую русскую революцию. Это всегда так очень бодрит. И как-то да, хочется как-то отнестись к этому. Вот, вы использовали характерную фразу о том, что режим вот-вот рухнет. В этой фразе мы тоже знаем, какая в ней есть проблема, что ну, примерно столько, сколько мы живем в России, мы слышим эту фразу, правда, при этом она иногда бывает справедливой, да, как в 89-91 году. Да, ну так вот, если, короче говоря, если борьба за социальную справедливость настолько важна для российского общества, как вы утверждаете, то может ли Европейский Союз стать примером для подражания, и может ли возникнуть из движения за социальную справедливость, следовательно, мощное проевропейское политическое движение в России, которое ставит вопрос о усилении, укреплении связи и какие-то формы интеграции? Очень много аспектов в вашем вопросе. Спасибо за то, что вы спрашивали. Я не знаю, на все ли ответят. Хочу, наверное, начну с тем, что я не прогнозирую никакой новой российской революции. Я вообще считаю социологически, что действительно нельзя ничего прогнозировать, тем более революции, потому что революции, они, если произойдут, они произойдут неожиданно всегда. Да? И по пустяковым поводам, которые заранее мы не знаем. Ну, просто завтра отключит воду, да, и пойдет революция. То есть, или поднимут цену на бензин, и люди выйдут. Или нет. И вообще, так, если в целом, да, можно вполне рассматривать другой вектор перемен, да, не обязательно революции. То есть я не к тому, что везде хочу смотреть революцию. Но я зато, да, утверждаю, что в глубине общества, именно в глубине общества, да, там, где, допустим, общественные опросы, да, не добираются, в глубине общества происходит довольно радикальные изменения по сравнению с тем, это без вопросов, по сравнению с тем, что было в 90-х, люди действительно стали лучше ориентироваться. Они лучше видят настоящую картину, потому что есть на что опираться. Они снова стали более-менее нормально жить с проблемами, с множеством проблем, но тем не менее ориентируются, потому что есть, ну, они могут стоять довольно, по крайней мере, тверже на земле, чем тогда. И я удивилась, потому что в ходе последнего исследования мы совершенно этого не искали, но нашли, конечно, не везде, но в устах многих людей
особенно в регионах, очень большая способность к критическому мышлению, которого мы не ожидали и которое я пыталась интерпретировать, анализировать. Да? И на мой взгляд, да, и не только я говорю, да, но вопрос социальной, вы это называете социальной справедливости, они скорее о социальном равенстве говорят люди, да, ну, вопрос номер один. В повестке дня реальной жизни большинства людей, с кем я общалась. Да? Когда я говорю, что режим, ну, вы говорите скорее, что режим вот-вот рухнет, это совершенно не мой тезис. Он может долго так продерживаться до бесконечности, под видимостью легитимности, потому что, ну, когда, ну, если нет ощущения, что можно бороться, что можно изменить в целом положение дел в стране, и действительно, несмотря на критическое мышление, несмотря на более инициативное, скажем так, состояние духа у людей, да, чем было когда-то, несмотря на это, есть чувство того, что нельзя ничего с этим поделать. Потому что братство бизнеса, крупного бизнеса и власти, что с этим делать? То есть против этого люди не знают, и поэтому я не скажу, что завтра вот выйдут массово на улицы. Именно из-за этого, ну, чувство беспомощности. И последнее, что скажу, является ли для людей Европы примером в плане социальных прав, в плане социальной справедливости. Действительно, если опереться на интервью, которые мы делали, некоторые ссылались на опыт Европы, на опыт социального государства в Европе. И то есть говорили, а почему наше государство так не поступает, да? Почему у нас не так? У нас государство так мало дает социальные права. Но это было совсем не большинство, да? Это касалось совсем не большинства людей. И если смотреть в реальности, то в Евросоюзе сейчас что происходит? Сейчас, наоборот, происходит потеря социальных прав и развертывание социального государства, да, во имя новой повестки, неолиберальной, неоменеджментской, что надо реформировать здравоохранение, образование и так далее. Да. Сейчас, может быть, после ковида это изменится, но у меня большие сомнения. Да. Ну, то есть тренд остается скорее неолиберальный, скорее приватизация, да, и скорее ну, в сторону большей эффективности, чем защита общего блага общества. Поэтому нет, в этом плане Евросоюз, как она сейчас, в сторону, куда сейчас она двигается, не является примером. Ну, Карин, я, наверное, попробую все-таки еще один уточняющий вопрос маленький к этому задать. Ну, я не изучал это как социолог, у меня нету соответствующих методов, но я в своем общении с молодыми людьми российскими, я преподаю, я регулярно достаточно сталкиваюсь со следующим тезисом, что в моем городе, например, в Омске, да, в Западной Сибири, никакой работы нету. Единственный способ адаптироваться – это пойти, ну, там, юноше отслужить в армии и получить какую-то должность вот в этих силовых охранных структурах. Допустим, да, я поеду в Москву или в Петербург, где какая-то работа есть для молодежи,
Но в целом я понимаю, что там я очень быстро достигну какого-то потолка профессионального, после чего, ну, в общем, никакого плана на жизнь в России у меня нет. И дальше возникает такая мечта о некоторой как бы Европе, которая отличается очень, она просто конструируется, эта мечта, примерно в тех же терминах, о которых вы говорите, когда говорите о потребности в равенстве социальном, как основном запросе российских граждан. В целом это очень простая мечта, что если я буду много и честно работать, то я смогу стать нормальным членом какого-то современного общества. Вот этот ход многим в России сейчас, молодым людям, как мне кажется, для них он выглядит закрытым, а в Европе эта опция открыта, да, если ты вот будешь соблюдать определенные правила и определенным образом себя вести. И как бы это миф такой получается, и насколько он распространен в российском контексте? Нет, ну тогда, окей, я больше понимаю, действительно, что касается молодых людей, тем более, которые уже сделали шаг переезда из своего региона в Москву или в Питер. Действительно, Европа – следующий шаг. И действительно есть такой рай, где, ну, все соответствует тому, что вы описали, да? Но для многих уже переехать в Москву, в Питер – это конец света. То есть, вот я очень... Меня поразило, когда проходили эти митинги, организованные Навальным против коррупции, да, по-моему, в 17-м, что ли, году, многие молодые люди участвовали, и участвовали, как ни странно, тоже с повесткой требований большего социальной справедливости. Я проводила, не только я, мы проводили интервью в митингах в Петербурге, где особенно студенты, которые приехали из регионов, говорили: а вот мы здесь, в Петербурге, мы наблюдаем, как здесь работает общественный транспорт, как здесь больницы и так далее, да, общественная инфраструктура. Но ни в какое сравнение это не идет с тем, что у нас в регионе, как люди у нас живут, да. То есть сам факт противопоставления ситуации, положений дел в столицах, скажем, в центре, да, и тем, что как это выглядит в регионах, это уже у них что-то двигается в голове, да, и это социально несправедливо. Почему люди в регионах живут хуже, чем в столицах? Это же одна страна, да? Да, я хотела еще что-то сказать, но забыла. Может, потом помню. Угу. Да, я думаю, что, Карин, спасибо за эту тему, потому что мне кажется, что те люди, которые российское общество изучают из какой-то перспективы, они, например, могут не учитывать вот этого важнейшего фактора, который я бы просто назвал фактором ненависти к Москве. Вот. Да, и это новое, потому что раньше я не наблюдала. Я же когда приехала, извините, пожалуйста, в 90-е, да, я видела, насколько бедно живется в регионах, насколько беднее, чем в Москве. Но люди спокойно это все воспринимали. То есть нормально, они приезжали в Москву, у них брали деньги, потому что у них не было, это как называется, у приезжих, что нужно в Москве. Вот. Забыла, окей. Но бумага, которую полиция всегда требует. Прописка, да. Вот, не было прописок, вот брали деньги, несмотря на то, что они граждане одной страны. И я еще вот вспомнила, да, это социальный лифт. У молодежи острое, особенно в регионах, ощущение, что социальный лифт все, больше не работает. Да, и, потому что богатые новые русские, они уже старые новые русские, они уже освоили свои позиции, они передают все в наследство своим детям. И ощущение, что это уже не работает. Это сломанный социальный лифт, который тоже подпитывает вот это чувство вот, острой нехватки социальной справедливости.
Да, спасибо. Я, наверное, просто перекину здесь такой странный мост. Я бы хотел спросить Ивонну, ну, простите за такую странную постановку вопроса, ненавидит ли в Польше Варшаву? Или вот, например, вот на таких вещах у нас видно, как у нас, насколько по-разному наше общество устроено. Exactly, it's the same trend. We actually. Да, такой же тренд. Да, у нас ненавидят большие города, а Варшава больше всех, но мой город Краков также считается чем-то плохим до такой степени, что в 2020 году у нас были президентские выборы, и кампания... Это был очень обсуждаемый вопрос в Польше, потому что посреди пандемии был вопрос, стоит ли проводить времени, но нынешний президент во время своей кампании, он оскорбил людей из Варшавы, из Кракова, сказав, используя очень уничижительные названия, она Варшаву Варшавкой назвал, Краков Кракове, то есть как будто там какая-то либеральная элита там живет, которая совершенно отключена от реальности за пределами городов, что это богатые снобы, и что они вообще даже каким-то образом не поляки. И это очень хорошо сыграло во время политической кампании. Я думаю, что это совершенно не случайность, что он использовал эти термины во время своей предвыборной кампании. И также были заявления против ЛГБТ. Тогда мне кажется, мы можем поспорить с Карин, потому что в том плане, что кажется, что вот эта нелюбовь граждан большой страны к своим столицам, она вполне может быть канализирована, выведена в политическом смысле слова не в борьбе за социальное равенство, а в какую-то консервативную повестку. И, кажется, консерваторы этим прекрасно пользуются, как в Польше, так и частично и в России. 10 лет назад такая была тоже риторика в Москве о том, что вот Москва просто жизни не знает российской, да, и поэтому требует для себя каких-то политических прав. А люди из регионов, они приедут в Москву и наведут порядок. И кажется, что это один из важных механизмов, мы так случайно его немного нашли сейчас, но такого консервативного разворота и такого популизма, конечно. Если вы мне, я могу ответить. Давайте. Ну, Карин, давайте, если можно, давайте. Очень коротко. Вы сказали уже сами, что могут некоторые, то есть политики могут перевернуть, да, этот тренд, но могут и нет. Я имею в виду, что есть потенциал социального недовольства против социальной несправедливости, да, но и некоторые политики, демагоги могут этим воспользоваться, да, но не факт, что это удастся. Я понял, спасибо. Я хотел бы к первой речи Ивонны вернуться и задать ей вот, наверное, какой вопрос. Ну, я понимаю, что вы, Ивонна, вы вряд ли думаете слишком часто про Россию, да, потому что есть своих проблем в каждой из наших стран много, и мы тоже про польскую политическую борьбу не ежедневно вспоминаем, те, кто не является экспертами по этой стране. Но тем не менее, да, у меня возник вот вопрос в контексте нашей дискуссии, в контексте вашей первой речи о том, какую роль Россия играет в тех процессах, которые вы описывали, которые происходят в Польше, тех политических процессах. Потому что здесь, кажется, есть некоторый парадокс. Анна нам поясняла, что российские власти учитывают, условно говоря, польский вот этот гендерный процесс и аборты криминализировать не спешат. Хотя в России есть ультраконсерваторы, которые на этом тоже настаивают, как и в Польше. А с другой стороны, мы знаем, что Венгрию, современный политический режим в Венгрии
режим в Польше и режим в России до бесконечности сравнивают друг с другом и пытаются заниматься какой-то компаративистикой, находя в них общие черты и общие механизмы, как они и появлялись. Вот. А с третьей стороны мы знаем, что риторика польских националистов, она в том числе построена на том, что Россия – это исторический враг. И да, и вот в общем, если говорить возвращаться к теме нашей дискуссии, про взаимоотношения Европейского Союза и России, то как эта механика выглядит внутри сегодняшней Польши? Thank you, Kirill, and thank you for even... Спасибо, Кирилл, спасибо, что указали, что мы... Вы недостаточно думаете, может быть, о Польше в России. Вот почему я так рада принять участие в этой конференции, потому что мы, как видим, что мы на самом деле очень близки друг к другу, мы соседи, и так много сходств есть между нами. И я работаю на журнале, который называется «Новая Восточная Европа», и мы стараемся тоже показать Россию, Польшу, международным читателям, показать, что Россия – это не только Путин, и мы не можем смотреть на Россию только через эту призму. И я также надеюсь, что российское общество и другие читатели тоже и на Польшу посмотрят не только в рамках текущего правительства. И вопрос про влияние России на самом деле очень хороший. Это обсуждается, это спорно в то же время, но влияние России, может быть, даже не столько России, а влияние путинской консервативной повестки дня на политику президента Качинского заметно с самого начала того, как это правительство пришло к власти в 2015 году. Но надо сказать, что это консервативное националистическое правительство, которое у нас сейчас у руля в Польше, и не могут они, конечно, публично признаться в том, что они вдохновляются Россией в консервативной повестке. Поэтому напрямую это нигде не говорится. Такие утверждения мы слышим от либеральной оппозиции, которая пытается указать на определенные сходства. Однако же, и очень интересно это видеть, консервативную сторону. К примеру, я знаю, что есть исследования, которые проводились для журналистов, которые отправлялись в Москву, когда Россия праздновала столетие Великой Октябрьской социалистической революции, и журналисты хотели понять Россию современную. И они, конечно, очень много для себя открыли про законы про иностранных агентов, и очень много консервативных журналистов были шокированы узнать больше про это. Но впоследствии такой же механизм в Польше был внедрен, и каким-то образом уже без критики это одобряли, не видя параллели между российским примером и новыми польскими идеями. Поэтому я, как говорил уже в начале, очень важно, чтобы мы показывали сходство наших стран, и, может быть, тогда это не позволит негативным тенденциям быть так широко используемы политиками в наших обеих странах. И когда дело доходит до запретов абортов и прав человека, помимо организаций, которые занимаются правами женщин, у нас есть и консервативные организации пролайферы, которые выступают против абортов, которые сейчас уже выкупают большие площади, билборды в наших городах и спонсируют. И эти обсуждения, которые они проводят, часто спонсируются Кремлем, или же они получают какую-то финансовую поддержку. Эта организация называется Ordo Juris. Я думаю, вы о них слышали. Помимо этого, также они получают финансовую поддержку со стороны представителей американских консерваторов. Это, конечно, надо обсуждать, но помимо этого также это освещается либеральными СМИ и оппозицией. Правительство никогда и консервативные провластные СМИ никогда публично не признаются в таких связях, и
Помимо прочего, это большой фокус также проводится на традиционных ценностях, так же, как и то, что продвигает Путин. Также есть у нас какие-то определенные непонятные финансовые связи, которые только обсуждаются одной частью Польши, потому что Польша на сегодняшний день очень и очень разделена. Да, Ответили на ваш вопрос? Да, спасибо. Да, разделена, я думаю, Польша разделена так же, как и разделена Россия. Действительно, эту общность трудно не заметить, тем более, что мы соседи, и все-таки большое количество культурных и экономических связей, они эту общность подчеркивают. Я хотел бы перейти к финальной части нашей дискуссии. У нас осталось чуть больше 20 минут. У нас есть вопросы от наших зрителей, и также в этой части, пожалуйста, если кто-то из участников хотел бы прореагировать на какие-то тезисы или темы, которые мы обсуждали в нашем диалоге, то тоже можно это сделать, ориентируясь на то, что показалось важным вам, а не мне и не только нашим зрителям. Давайте со зрителей начнем, тем не менее, да. Анатолий спрашивает, я сейчас попробую чуть переформулировать его вопрос, чтобы он был покороче чуть-чуть. Анатолий спрашивает, он обращается к зарубежным спикерам, то есть к Арине и к Ивоне в первую очередь. Считаете ли вы, что ограничения, связанные с коронавирусом, в ваших странах вводились именно для тех целей, которые государство заявляло официально? И есть ли какие-то авторитарные тенденции в этом? Да, и вот они как бы, то есть есть ли какая-то двойное дно, какая-то хитрость с этими ограничениями? Или государство действительно честно делает что-то, чтобы защитить людей от пандемии, а то, что тем самым государство получает новые полномочия, это побочное явление? Should Мгм. to whom? Э, Should I ask? Okay. Yes, I actually. Спасибо большое. На самом деле, я бы сказала, что ограничительные меры, которые были введены действительно для защиты людей, особенно во время первого этапа пандемии, может быть, пандемия потом была действительно использована как инструмент в политических целях для того, чтобы провести выборы. Были различные тенденции проводить выборы таким образом, чтобы текущий режим, текущее правительство могло выиграть и во время момент, может быть, из пандемии был действительно использован и выбран, чтобы наложить запрет на аборт, но у меня нет ощущения, что ограничительные меры были введены с целью усилить авторитарные тенденции. Нет, так как этот процесс проходит в другой форме. Поэтому, да, ограничения, какие-то из них могут быть использованы как инструмент, но во время второй стадии пандемии, в которой мы живем сейчас, я бы сказал, что да, правительство неэффективно в ситуации, не справляется с пандемией. И когда мы смотрим на то, с какой готовностью приняли мы в Польше все ограничительные меры, мы даже были удивлены тем, насколько покорно мы все приняли, в том числе такие меры, как закрытие лесов и парков. Не было обсуждения логики, стоящей за некоторыми из ограничительных мер. И вторая фаза, второй этап пришел к нам иначе. Это уже не было таким шоком, и было уже больше обсуждений в отношении ограничительных мер, какие из них обоснованы, какие нет. Однако, как я уже упоминал до этого, тот факт того, что законодательство с запретом абортов было принято одновременно с ограничительными мерами, конечно, вызвало большую злость, негативную реакцию, потому что момент был выбран наихудший из возможных. Вот почему возникла агрессия, как некоторые люди сказали бы агрессия, я бы сказала злость. И это, конечно, было очевидно в реакции на этот
на эти изменения в слова и язык, каким это описывалось. И слово, которое мы описывали, не знаю, как у вас это было слово «война», и слово это было использовано обеими сторонами. Мы говорим, что это не революция, это война. И если об этом подуматься, на самом деле факт достаточно печальный. Но, вероятнее всего, действительно, мы находимся в состоянии культурной войны. Спасибо большое, Илона. Добавите ли вы, Карин, к этому вопросу что-то по поводу авторитаризма и коронавируса? Ну, это огромный вопрос, поэтому я, наверное, чуть-чуть скажу. Во Франции правительство обвиняется в том, что у него совершенно не было последовательной политики. То маски были не нужны, то маски стали обязательны, то гулять хорошо, то гулять запрещено. В общем, то локдаун, то очень быстро все прекращается. Поэтому, естественно, это очень хорошее поле для политика недоверия и иногда теория заговора, как говорят, да, в России, да, развивается на этом фоне. Но главное действительно, чтобы огромное беспрецедентное недоверие к правительству сейчас во Франции и очень нездоровая обстановка социальная, потому что люди очень мало общаются вне работы. Нам запрещено все, что не является работой и учебой. То есть мы не можем просто так общаться в кафе, мы не можем ходить друг к другу в кафе. И, естественно, но даже если это не злой умысел со стороны правительства, это очень ограничивает наши возможности как-либо протестовать, да, или заявить о некотором недовольстве. Спасибо, Карин. У нас есть вопрос к Анне. Анна вас вот спрашивает, не считаете ли вы, что движение #MeToo и то, что его сопровождает, те общественные тенденции, изменения, имеет подрывной потенциал для либеральной части российского общества? Часть, ну, тут я от себя добавляю, да, часть людей с либеральными взглядами не примет это движение, его результаты, его какие-то практики. Вот. И, собственно говоря, этот раскол будет использован консервативным лагерем. Видите ли вы такую опасность? Спасибо большое. Опасность, конечно, такая есть, да, но я бы все-таки сказала, что есть динамика, да, и я бы призвала обращать внимание именно на нее, да. Мне кажется, что более сильный тренд – это переосмысление, да, переосмысление норм, многие из которых уже изменились, да, но сейчас идет такая общественная негациация по этому поводу, новый общественный договор. Очень многие люди пересмотрят и переосмыслят, потому что действительно, и это трудно, более того, я всегда подчеркиваю то, что советское поколение воспитывалась в совершенно других нормах. Мужественность и женственность означало совсем не то, что означает сейчас, да, и это было еще на протяжении моего поколения. То есть процесс очень сильно отличается от, ну, условно говоря, западного или европейского. Но вместе с тем в нем есть и достаточно большой потенциал для переосмысления, реакции, да, очень разные. И вот здесь мне кажется, что очень важно, я все время ратую за то, что мы должны гораздо более внимательно быть к глобальным трендам, но, однако, часто внимание к глобальным трендам нас уводит немного в сторону, потому что в этих глобальных трендах реакция начинается на #MeToo в том виде, в котором оно форматируется в Америке и в Европе, а не в том, в котором оно
осуществляется в России. А это, в общем, несколько разные вещи. И мы, например, часто начинаем беспокоиться по поводу политики идентичности, но которая очень часто вообще оторвана от российской повестки, да, или имеет очень косвенную связь. То есть мне кажется, что ну, как бы сейчас существует некая попытка преодолеть бинарное мышление, да, а смотреть на это все гораздо более многомерно, потому что, да, здесь есть и российская специфика, да, здесь есть и глобальная повестка, да, здесь есть и сопротивление, но оно все конфигурируется, да, ну, вот так ситуационно и контекстуально. И поэтому, если ответить очень коротко, то я бы сказала, что да, есть, но иначе не бывает движения и развития. Тут мне хочется иронизировать и цитировать Ленина по поводу того, что надо, чтобы объединиться, нужно сначала размежеваться. Да, кажется, он немного что-то знал про такие вещи, как политическое развитие, несмотря на некоторую двусмысленность цитирования этого политика. Да, спасибо, Анна. Есть вопрос Ивоне. Какие вы видите сферы, такой достаточно стандартный вопрос, но, мне кажется, важный и прямо совсем в тему нашей дискуссии в целом. Какие вы видите сферы для взаимодействия, налаживания партнерства и взаимной солидарности женского движения в России и Польше, в России и Европе? Я думаю, первый важный момент состоит в том, чтобы мы устанавливали больше контактов и связей. И первое, что здесь хочу сказать, нам нужно гораздо чаще обсуждать и говорить особенно про наше сходство, когда мы говорим про вопросы домашнего насилия. Это очень важный вопрос. И нехватка должной защиты женщин от насилия, от жестокого поведения, от дискриминации, особенно на рабочем месте. Я думаю, что это для нас хорошие будут области, в которых мы можем начать совместную работу. Yes. Да, спасибо. Один из зрителей возвращается к теме борьбы за социальное равенство, которая центральная в этой дискуссии для Карин. И вопрос, Карин, такой. Если сами граждане из глубины, в кавычках, не могут опрокинуть союз автократов с бизнесом в Европейском Союзе, то это смогут сделать военные у трона или какие-то финансовые структуры и там медиа какие-то проекты. Ну, короче, извините, тут немножко я начал цитировать дословно и понял, что мне не получится закончить. Значит, еще раз, если граждане, жители ЕС не могут опрокинуть союз автократов с бизнесом, причем речь идет про Европейский Союз, про те авторитарные тенденции, которые вы там находите, то это, наверное, смогли бы сделать представители элит разнообразных. Но они это делать не хотят. Вопрос вам, почему? Почему европейские элиты заинтересованы в нынешнем положении вещей? Мне кажется, очевидно. То есть политика, которая сейчас ведется правительствами Евросоюза и Евросоюзом, это политика нацелена на ликвидацию, да, социального государства или на уменьшение прав, потому что с их логикой это слишком затратно. Надо экономить бюджетные деньги, надо приватизировать, надо... Ну, все, что было в России, да, известные рецепты, шоковая терапия после падения занавеса. Это все у нас... Это все главное в повестке дня, экономической повестке дня Евросоюза сейчас, и тут авторитаризм прямо в помощь, чтобы люди не восстали, чтобы они сидели спокойно и как бы согласились на уменьшение прав.
Да, спасибо. У меня есть последний вопрос от наших слушателей, и потом я, наверное, попробую, если у нас не будет какого-то иного завершения от участников, от спикеров, то я попробую задать такой самый популистский вопрос, который я придумал за эти 2 часа. Вот, всем трем нашим спикерам. Посмотрим, что из этого получится. Последний вопрос, наверное, в первую очередь к Анне и к Карин. Немножко тут Алексей этот вопрос задает, и мне придется его немного тоже переформулировать. Алексей, извините, если не точно воспроизведу вашу мысль, потому что я могу ее до конца не понимать. В общем, мне кажется, Алексей нас спрашивает вот о чем. Насколько сильно общество развивается отдельно и игнорирует мнение государства, если такая проблема в России вообще существует? Насколько тенденции общественной жизни построены, это я от себя добавляю, построены на таком очень каком-то старой модели, наверное, нам хорошо знакомы еще со времен позднего Советского Союза, когда можно было просто жить так, как если бы Советского Союза за окном не существовало, а по возможности, да, там, находиться во внутренней эмиграции и интересоваться совершенно другими вещами по сравнению с теми, которые важны для государства. Анна, можете ли вы... Да, спасибо большое, это отличный вопрос, потому что, в принципе, действительно, как бы общество во многом живет вне государства в России. И в нем очень важная, это совершенно отдельная тема, я совершенно согласна с нашим ведущим, что система неформальных и горизонтальных отношений, она формируется внутри общества, и вообще-то это один из самых главных ресурсов и главная стратегия. И она действительно наследница советского времени, хотя сейчас все уже во многом выглядит иначе. Да? Это с одной стороны. Но с другой стороны, очень, как мне кажется, важно социологически и социально замечать то, что консервативный поворот и консервативная политика, она оказывает очень существенное влияние на жизнь людей, да, хотя это влияние может казаться, может быть, незаметным, оно невидимое, да, но вроде как нас не касается, мы живем в своих собственных индивидуальных проектах, мы там путешествовали по всему миру, мы там европейские люди и так далее. Но очень многие политики оказывают самое непосредственное влияние, и мы их уже здесь затронули, да, отсутствие или наличие закона о домашнем насилии, да, политика в отношении абортов, политика в отношении репродуктивных и сексуальных прав, она в нашей повседневности, да, она, потому что, например, даже вот, ну, как бы попытка вывести аборты из системы обязательного медицинского страхования сразу же повлечет с собой эффекты, которые в первую очередь ударят не по среднему классу, а по ресурсно незащищенным группам, потому что средний класс здесь находится в достаточно привилегированном положении, по низкоресурсным группам это сразу же ударит, да, или, например, такое, да, выравнивание. Общество живет по законам того, что становится все больше и больше многообразия, а политика консервативная направлена на то, чтобы делать все абсолютно однообразным и поддерживать только однообразный тип семьи, отношений, да, репродуктивного поведения и вообще женщину как мать. Но вот еще один пример, он будет у меня последним. В русле консервативного поворота есть особое отношение к детям, особое отношение к детской невинности, да, особое отношение к тому, в частности, очень практической вещи, то, что сексуального образования и сексуального просвещения в России не существует. Да? И более того, это острейший политический вопрос, и он очень опасен. А при всем при этом, что получается в результате? В результате получается тоже расслоение, очень сильное расслоение в информации, потому что кому из детей повезло, и они живут в семьях образованных родителей или в ресурсах и информированных, они получают достаточно компетентную информацию о предохранении, например, да, а те, у кого такого ресурса нету, они ее не получают. И в результате к возрасту 16 или 18 лет люди
подходят с очень как бы специфической комбинацией относительно репродуктивного и сексуального поведения. И это является, в общем, прямым следствием консервативного поворота, хотя оно не воспринимается как это следствие. Но я бы сказала, что социологически очень важно показывать и анализировать эти конкретные связи, которые влияют на очень большое количество вопросов в обществе, ну, практически на все, что связано с сексуальным, репродуктивным и очень во многом семейными институтами. Спасибо. Спасибо, Анна. Вот я подумал, что, знаете, что наша дискуссия о том, могут ли вопросы гендерные, вопросы, связанные с сексуальностью, стать как бы важным драйвером такой большой российской политики, насколько это уже сейчас происходит. Нас эта постановка вопроса, которую я сам сформулировал, она немного нас увела еще от другого аспекта, похожего вопроса, или этого же даже вопроса, о том, что не получается ли так, что гендерные вопросы и вопросы, связанные с сексуальностью, уже сейчас фактически являются основными вопросами политически. Прошу прощения, я, кажется, завис. Да, кажется, завис, да. Не являются ли те ценности, которые мы транслируем в сфере сексуальности, как раз такой картой, политической картой того, как устроена Россия. Потому что мне очень часто, когда я вижу, насколько огромные эмоции у людей в России вызывают все вопросы, связанные с феминизмом, с сексуальностью, с воспитанием детей, вот в этом вопросе сексуального образования, как эти вопросы людей заставляют бесконечно спорить и раскалывают, мне как раз кажется, что это и есть некоторый политический симптом. То есть, мне кажется, может быть, именно здесь и находится какая-то серьезная российская политика, хотя мы привыкли обычно ее искать совсем в других местах. Карин, добавите ли вы что-то к вопросу про внутреннюю иммиграцию и о том, как общество развивается, не глядя на государство? Да, ну это известный тезис, действительно, большой разрыв между обществом и государством. Как-то общество живет само своей жизнью, государство своей. Но действительно, в случае проблемы, кризиса, люди научились в России и давно действительно как бы обойтись без государства и самим организоваться, чтобы решить проблемы. Это может быть трактовано даже как положительную черту. Но с другой стороны, действительно, государство ощущается в повседневной жизни граждан скорее в двух измерениях. Во-первых, нехватка государства, что касается общественных услуг, да, медицина, образование, социальная помощь, ЖКХ и так далее. Люди осуждают нехватку определенного рода государства. Это, во-первых. И, во-вторых, государство присутствует в жизни, в повседневной жизни людей, но через некоторых отдельных представителей, бояры, да, которые на местах олицетворяют произвол государства скорее. Поэтому не улучшает картину государства. Карин, спасибо. У нас осталось несколько минут, и я хочу задать тот самый свой популистский вопрос. Заранее прошу прощения за него, за такую как бы наивную постановку вопроса и немножко отсылка к каким-то вечным ценностям, если так можно сказать. Давайте, наверное, я его задаю всем, и если можно, давайте дадим в начале слово Ивонне, затем Карин и Анна резюмируют в обратном порядке по сравнению с тем, как мы, чтобы нам сохранить динамику в конце. Я хочу просто спросить, является ли, с вашей точки зрения, российское общество европейским? Такая история России и Европы, да, заданная поскольку мы обсуждаем общественные тенденции, то я спрашиваю тоже про них, и я думаю, что, например, мнение Ивонны будет в этом смысле очень показательным, потому что мы знаем, что в наших странах, и в России, и в Польше, есть очень много такой риторики исключительности, риторики о том, что мы не такие, как они,
у нас какой-то свой особый путь, и в России мы все это читаем в школьных учебниках, наверное, в Польше тоже с этим регулярно стало. Но, тем не менее, вот как мы можем, если мы такой вопрос ставим всерьез, является ли российское общество европейским в том смысле, что оно напоминает другие европейские общества, разделяет многие европейские ценности, если не все, ну и дальше по списку. Ивана, как вы отвечаете на этот вопрос? Когда вы смотрите на восток от Кракова, вы там где-то за Украиной, вы видите продолжение европейских проблем и конфликтов? Thank you. Yes, in my view, the Russian society is... Спасибо, да, конечно. По моему мнению, российское общество абсолютно европейское. Мне очень понравилось услышать в начале сегодняшнего мероприятия, как в 90-е годы видение мира совершенно отличалось. И Россия воспринималась как часть Европы, скоро ставшая, и, к сожалению, это изменилось в 2000-е годы. Мы говорили это не только из-за институционных изменений, но и из-за системы ценностей, которые путинская администрация и Кремль продвигали и эксплуатировали. Но, конечно же, мы не можем смотреть на Россию через призму Кремля, так же, как мы не можем смотреть на Польшу другого правительства. Общество, конечно, должно быть... Общество должно продолжать восприниматься в этих европейском контексте, как и проблемы, о которых мы говорили, консервативные тренды, глобальные тренды, и это не российские какие-то особенности. Факт того, что, возможно, мы сперва вдохновились начинаниями России, но это могло, на самом деле, идти из Америки, от каких-то консервативных групп, и я думаю, что на самом деле очень много связей. Что это настолько ограниченный диалог сейчас. И я знаю, что академики все еще присутствуют, но если говорить о статистику, то, что было раньше, гораздо меньшее число. У нас гораздо меньше доступа для того, чтобы перенаправлять российское мышление, как оно интерпретируется в СМИ или в книгах. Но я думаю, что если бы люди больше встречались, мы бы еще больше это увидели, как европейские, как отношения между Европой и Россией. Спасибо большое, Ивонов. Тот же вопрос, Карин. Same question for Karin. Thank you so much, Ивон. Спасибо. Значит, я быстро отвечу. Каждое общество специфично, да, поэтому Россия не похожа на Европу и особенно. Но я вообще бы поддерживаю идею мысли Анны, что бинарно мыслить бесполезно и вредно. Поэтому я бы сказала и да, и нет. В некотором смысле да, по некоторым аспектам да или нет, зависит от того, о ком мы говорим, о каких группах и так далее. Карин, ну, конечно, у нас нет времени на эту дискуссию, да, развернуто, да, но я бы вас все-таки попросил бы не ограничиваться этим тезисом «ни мир, ни война, а штык в землю», да, а конкретно назвать один какой-то аспект, который вам кажется в России европейским, вот характерно европейским, и один, который вам кажется характерно неевропейским, отличающимся от стран Западной Европы, по крайней мере. Мне нужно больше времени. Хорошо, тогда мы это подвесим, да, потому что я знаю, что это сложный вопрос, я бы, наверное, тоже не придумал бы сходу на него ответа, но это интересная дискуссия. Анна, как вы отвечаете на мой наивный вопрос? Я поддерживаю Карин и считаю, что действительно Россия – это слоеный пирог, в котором есть абсолютно все, и в известном смысле в России есть одна особенность – это очень сильное огосударствление
очень многих социальных и прочих институтов. Но, собственно говоря, это вполне европейский процесс огосударствления, просто он происходит в некоторой иной форме. И я бы тоже поддержала, что все-таки стоит отходить от бинарного мышления, потому что вполне возможно, что сейчас уже нужны другие определения. И что такое Европа, и что такое Россия, и каковы взаимоотношения между ними. Это все гораздо более сложное и требует гораздо более многоцветного взгляда. Спасибо, Анна. Мы провели дискуссию «Россия и Европейский Союз. Вызовы со стороны постимперии». Много говорили про гендерную проблематику, потому что считаем ее важной. И видим, как на примере соседних стран России и Польши эти мостики, эти параллели в гендерной политике описаны, и как они существуют и развиваются. И 2020 год еще не закончился, и не закончилась конференция наша. Через некоторое время будут как раз наши коллеги будут подводить итоги 2020 года через час. А мы на этом нашу часть заканчиваем. Я благодарю еще раз Анну Тёмкину из Европейского университета в Санкт-Петербурге, Ивону Райхарт из колледжа Европы Наталин и Карин Климан из Национального центра научных исследований Франция за участие в этой дискуссии. Спасибо большое. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо вам. Было очень интересно.
Добрый день. Мы рады приветствовать всех на нашей конференции, которая называется «Россия и Евросоюз. Предварительные итоги». И у нас начинается вторая сессия. Я надеюсь, что к нам примкнули еще и новые слушатели, поэтому я хочу сказать, что эта конференция подготовлена Международным мемориалом при поддержке Европейской комиссии в России и является итогом некоторого нашего большого проекта, который длился даже несколько лет. И мы приглашали разных спикеров из Европы, из России и обсуждали актуальные политические проблемы, связанные с памятью, с прошлым. Вот. И я думаю, что все участники сегодняшней нашей панели были в роли спикеров у нас уже во время этого проекта. Но вот сегодня перед нами, в кавычках, стоит легкая или простая задача поговорить об итогах года, который приближается к концу. И этот год все-таки очень многое перевернул и очень многое проявил. И, так сказать, возникли совершенно неожиданные обстоятельства, с которыми очень давно не сталкивался, глобального характера, с которым давно не сталкивался мир. Вот. И мы попросили наших участников, и сейчас я их представлю, это Татьяна Ворожейкина, это Иван Крастев, это Ральф Фюкс, и это Кирилл Рогов. И надо сказать, что я обратила внимание, что институции, в которых они задействованы, в которых они участвуют, которые они сами организовали, все объединяет одно слово, потому что Татьяна Ворожейкина – это Свободный университет сейчас, Иван Крастев – это Центр либеральных исследований, Ральф Фюкс – это Центром либеральная модерность, Кирилл Рогов – это Фонд либеральной миссии. И всех объединяет все-таки это одно слово «свобода». И как ни банально это звучит, но вот этот вот минувший год, мне кажется, снова это слово выдвинул почти что на первый план. Но я думаю, что мы обо всем поговорим. А сначала я хотела, и, конечно, вот главная все-таки наша задача этой секции поговорить о этом сложных таких взаимоотношениях, если можно еще их назвать взаимоотношением, Россия и Европа. Мы этим вопросом закончилась предыдущая секция. Так можно ли считать Россию Европой, что в России от Европы, но я бы хотела сейчас предоставить слово Ивану Крастеву, который очень многие вещи, казалось бы, усвоенные нами, или так, которые мы хотели усвоить 30 лет назад, 20 лет назад, о том, что наше будущее – это европейская интеграция, стать частью этой интеграции, и что такое европейские ценности, и что все мы их разделим, в общем, в своих книгах, и вот в книге, которая в России, которая называется прямо «После Европы», ставит под сомнение. Поэтому я бы вот хотела предоставить сейчас слово Ивану Крастеву для такого вот короткого выступления. Иван, пожалуйста. Спасибо. Спасибо за приглашение. Мне будет легче все-таки говорить по-английски. I'll start with the fact that it was a... Я начну с того факта, что это был тяжелый год для всех. Драматические достаточно переживания. Но тут важный момент в том, что практически все, за исключением динамики русско-европейских отношений, если уж мы будем говорить конкретно об этой динамике, то можно сказать, что ничего не изменилось в 2020 году. Если говорить об переменах, я начну с трех очень простых аргументов, а потом
начну уже как-то рефлексировать о природе отношений. И чем интересен COVID, то, что в политической области он в большой степени играет ту же роль, что он играет в медицинской сфере. Он, в частности, опасен для людей с уже существующими заболеваниями. И с этой точки зрения это не классическое прерывание, а это скорее усиление определенных уже заведомо существующих, будь то экономика или социальная жизнь. И это достаточно важное наблюдение, потому что это не просто вопрос того, что изменил этот год, но также это, если говорить о всем кризисе, связанном с пандемией, это позволило нам увидеть, сколько вещей можно было бы изменить, которых мы раньше не замечали. И с этой точки зрения я это считаю, что это достаточно важный фактор касательно того, что мы рефлексируем или что нет. Вы правы, если говорить о проблемах, что есть сама идея, что мы практически год уже живем в пространстве, где мы не перемещаемся. Не забывайте, что, в частности, для восточноевропейцев сама идея 1989 года – это свобода перемещения, пересечение границ. Так что не то, что вы не пересекаете границы, даже улицы не пересекаете. И второй момент – были ожидания, что такой серьезный кризис может стать мотивацией для большего международного сотрудничества, но если оглядеться по сторонам, то при пандемии уровень международного сотрудничества приблизился к нулю. Все многосторонние институты были блокированы, если посмотреть Всемирную организацию здравоохранения в ООН. Я думаю, что будет три общие фактора, которые станут результатом этого кризиса, которые также повлияют на русско-европейские отношения в следующие десятилетия. Первый фактор – это то, что мы в сторону фрагментации. Парадоксальным образом COVID-19 был кризисом глобализации, а с другой стороны он стал агентом глобализации, потому что на одном уровне впервые у нас появилось ощущение, что мы живем в общем мире. Самые разные правительства по всему миру делали одни и то же. А с другой стороны, люди сейчас очень политически чувствительны к тому факту, что, например, 70% медицинских продуктов, которые производятся в одной стране. И когда начинается такой кризис, то начинаешь себя чувствовать очень ранимым. И есть очевидный тренд сокращения глобальных цепочек поставок. Вдруг снова начала играть роль дистанция и география. Этот уровень фрагментации будет означать, что both in democratic and non-democratic political systems, that you're going to have... Сигнал, что мы будем больше полагаться на себя, что производство ключевых продуктов, сущностных проектов будет, что эти продукты будут производиться ближе к дому. Если говорить, был недавно проведен запрос, он утверждает, что 54% или 52% немцев настаивают, что основные базовые лекарства должны производиться в Европе. Даже если это значит, что они будут стоить дороже. Это просто такой тренд. Какова будет его длительность, это другой вопрос. Что мы имеем в виду под более высокой ценой, это легко сказать для того, как ты эту цену платишь. Но в конечном счете эта фрагментация наблюдается, и это означает, что европейцы, у них сейчас мышление гораздо более европейско ориентировано, чем когда-либо ранее. Это совершенно не случайность, что один из эффектов кризиса на Европу был в том, что Европа после этого кризиса сделала все, отказывались сделать после глобального финансового кризиса. Работа с внешним долгом, даже регистрируется в Германии, потому что вдруг европейцы поняли, что мы гораздо больше степени будем полагаться на европейский рынок, чем раньше. И второй момент, который также может быть усилен этим кризисом, это геополитическая поляризация между США и Китаем. И я не думаю, что это существенно изменится с появлением новой администрации в Вашингтоне. Я не думаю, что мы возвращаемся к классической истории холодной войны, потому что холодная война – это был вопрос двух систем, которые смотрели друг на друга с двух сторон реки. В то время как американские и китайские экономики очень сильно между собой связаны. Мы видим, и я бы сказал, что технологии в этом сыграют роль в конфронтации Китая и США, ту роль, которую брала на себя идеология во время холодной войны. Так что
Ситуация, которую мы сейчас видим в Европе, очень похожа как в конце 40-х. То есть, по сути, скажите, кто у вас поставщик инструмента, и я могу его инструмент, я смогу определить ваши политические взгляды. По поставщику интернета. Но все это будет отражаться в течение гораздо большего длительного периода, когда эти тренды не будут определяющими. Есть еще один тренд, который в большой степени имеет отношение к динамике русско-европейских отношений, связанный именно с тем фактом, что мы проходим через процесс фрагментации геополитической поляризации. Эти вещи будут работать очень различно в различных экономических сферах. И также они будут по-разному работать в различных политических сферах. И в результате я считаю, что мы увидим гиперактивность того, что мы будем называть средними силами, которые слишком большие для того, чтобы ничего не делать, и в то же время они в большой степени чувствуют себя дестабилизированными новым появляющимся хаосом. Ну, такие страны, как Турция, очень активна в своей области, Россия также пыталась поместить себя в различных местах. Европейский Союз также уже несколько иным способом также пытается создать определенные коалиции. И когда сейчас все концентрируются на Китае и США и задают вопросы о действиях Вашингтона и Пекина, я думаю, что в течение ближайших 10 лет такие страны, как Россия, Турция, Евросоюз, если он сейчас существует, Индия, Япония, они будут гораздо более активными. И достаточно странным образом американцы и китайцы будут на это реагировать. Но, в частности, для европейцев или Евросоюза основной вопрос, это будет вопрос в ближайших 4 лет, это отношения с США. И, конечно же, все эти разговоры о европейском суверенитете, с одной стороны, и трансатлантических политиках, это уже новый вопрос. Но это будет очень важное обсуждение. Для России, я думаю, что с политической точки зрения, к сожалению, для меня, и даже экономические отношения с Китаем станут стратегически важны. И необходимо будет много действий для перехода на китайские технологии, которые, как мы видим, приходят в Россию. В результате у нас дурные отношения на данный момент, на то, о чем я очень сожалею, я не вижу ожиданий с обеих сторон, что что-то может стать значительно лучше в ближайшие 10 лет. Да, мы уже смирились с фактом определенным, что статус-кво может сохраняться в течение гораздо длительного времени. И это часть истории. Это не значит, что все останется как есть в Европе или в России. Но у меня есть ощущение, что все это давление к прорывам в отношениях, они в большой степени на уровне государства, в большой степени маловероятные. Например, предложение Макрона присоединитесь к нам против Китая не сработало с нами. И, честно говоря, я понимаю, почему. Я бы, наверное, ответил бы так же. Но, с другой стороны, не очень понятно, что Россия ожидает от Европейского Союза. И у меня есть ощущение, что странным образом будет очень сильный разрыв между отношениями между обществами, которые были гораздо более взаимосвязаны. Андрей сделал очень интересное наблюдение год назад, что впервые российское общество гораздо более европеизировано, чем российская элита. И в этом что-то есть. Пропал сигнал. Потому что часть отношений на общественном уровне, многие россияне посещали Европу и наоборот. Так что страны были в сложных отношениях на уровне государств, но люди, если говорить о бизнесах, для меня это интересная история. Я на этом уже буду заканчивать. До какой степени прерывания, которые возникли с ковидом, облегчат восстановление таких социальных динамик. Потому что нужно быть готовым к ситуации, когда путешествия между различными частями мира
будет в большей степени регулироваться вакцины, которые ты используешь. Будьте готовы к тому, что, например, если вы приезжаете в Китай, вам задают вопрос, были ли вакцинированы китайской вакциной, если это произойдет, я не знаю, как это все будет решаться. Какой будет отклик России, США, и странным образом мы найдем себя в постковидном мире, где будет вакцинный суверенитет. То есть, если вы хотите посетить мою страну, получите мою вакцину. Это мир, в котором такой суверенитет, цифровой суверенитет, все эти вещи, все эти истории, в которых мы сейчас вместе проживаем, возможно, это то, что будет задавать тон в будущем отношении. С этой точки зрения, последние 30 лет отношения между Россией и Евросоюзом можно выразить популярными телевизионными жанрами. Это может быть, эта история может быть рассказана как мелодрама, как боевик, как экшен. И я боюсь, что в ближайшие 10 лет будет как пьеса Чехова. Много печали без особого экшена. Спасибо, Иван. Значит, но будем надеяться, что не выстрелят, как в чеховской пьесе «Ружья», которые висят в начале, в первом акте, что они в последнем не сработают. Вот, и на этой оптимистической ноте я передаю слово Татьяне Ворожитиной. Танечка, микрофон. Спасибо большое. Я, в отличие от Ивана, наверное, сосредоточусь на второй части вопросов, которые были поставлены перед этой секцией, а именно на итогах 30-летия. В какой мере можно сформулировать предварительные выводы о периоде 90-х, 2000-х годов, как российские пути пересекались или расходились, и можно ли назвать это периодом несбывшихся надежд. Для России это, конечно, был период последовательного разрушения тех надежд, целей и ценностей, которые возникли в обществе на рубеже 80-х, 90-х годов. Демократическая революция 91 года, или то, что воспринималось как демократическая революция, за почти 30 лет без перерыва постепенности, при полной преемственности власти, привела к становлению авторитарного режима, который в последние десятилетия все больше приобретает черты тоталитарного. Важнейшая модернизационная задача, которая стояла перед страной на рубеже 80-х, 90-х годов, заключалась в отделении общества от государства, в уходе от традиционной для страны государственно-центричной модели развития, в которой государство, а точнее власть, является главным и единственным таким вертикальным структурообразующим фактором, который подавляет самостоятельное развитие общества и его горизонтальное структурирование. И с точки зрения решения этой задачи последние 30 лет, к сожалению, были очевидно потеряны. Более того, в последние 2 десятилетия ситуация существенно ухудшилась. Государство в России превратилось в систему власти, которую трудно назвать государством, потому что оно контролируется узкой группой частных интересов, и, к сожалению, значительная часть общества и экономически, и политически, и социально-психологически до сих пор зависит от этого псевдогосударства, потому что на самом деле, повторюсь, это система частной власти. В стране сформирован авторитарный персоналистский режим, разрушивший и последовательно разрушавший все основные демократические свободы, превративший выборы в имитационную процедуру по легитимации несменяемой власти и наращивающий репрессии и создающий все новые репрессивные структуры и практики, от которых все больше зависит его выживание. Если же говорить о российском обществе, то, с моей точки зрения, в нем действуют разнонаправленные процессы. С одной стороны, это процессы демодернизации, продолжающегося распада социальных связей и подчинения коррумпированной мафиозной власти, как можно назвать ее вслед за Балентом Мадером, и приспособления к этой власти.
Но в то же время, и это, наверное, самое важное, и здесь я согласна с той цитатой, которую привел Иван, последние 15 лет в российском обществе, очевидно, множатся разнообразные явления самоорганизации, которые, как мне кажется, свидетельствуют о нарастании потенциала гражданского общества в России. Более того, можно предположить, что именно гражданское общество все больше становится потенциальным источником изменений в стране, потому что власть явно ведет в другую сторону, в сторону консервации и демодернизации и политических, и социальных структур. Конечно, это общество в России фрагментировано. В нем преобладают процессы локальной самоорганизации. А появление единых структур представительства гражданских интересов крайне затруднено как патерналистскими тенденциями в самом обществе, так и в особенности противодействием власти. А власть, в общем, справедливо усматривает для себя угрозу в любой самоорганизации общества. И мы в этом убедились, вот в частности, я как преподаватель Свободного университета, и не только Свободный университет, но и все просветительские организации, которые не принадлежат государственным структурам, получили вот на прошлой неделе привет от Государственной Думы, в который внесен законопроект, по которому вся просветительская деятельность должна контролироваться государством. Как они это сделают, для меня остается неясным, но тенденция очевидна, потому что в этом видят угрозу в любой самоорганизации, и последовательно вот все эти последние, скажем так, 10-15 лет власть эти источники старается подавить с помощью изменения законодательства, с помощью его избирательного применения и с помощью прямого произвола. Конечно, опять-таки не следует преувеличивать. Деятельность гражданских ассоциаций все еще охватывает очень небольшую часть российского населения, большинство которого, в общем, по-прежнему остается один на один с представителями вот этой коррумпированной, своекорыстной и хищнической власти. По-прежнему, что очень важно, не преодолен разрыв между политическими требованиями наиболее активной части гражданских ассоциаций и социальными нуждами большинства населения. Этот разрыв мне представляется очень важным, и здесь уже последние 15 лет практически ничего не меняется. Тем не менее, мне кажется, что, оглядываясь на последние 1,5 десятилетия, мы можем, хотя и с осторожностью, говорить в общем о восходящем векторе в развитии процессов самоорганизации, появлении разнообразных структур солидарности, появлении сетей общественной поддержки, которые с разной степенью успеха пытаются противостоять вот тем процессам общественной деградации и распада социальных связей, о которых я говорила до этого. Это что касается самых общих итогов того, как мне видится это 30-летие в России. Теперь о Европе. Очень любопытно, что в начале 2010-х годов, я очень хорошо помню это ощущение, казалось, что политический режим в России, основанный на публичной лжи, на разрушении институтов, на произволе и попрании прав человека, на ксенофобии, это некое исключение, это некое маргинальное явление по отношению к общедемократическому, либеральному и социал-демократическому мейнстриму в мире. Довольно неожиданно. В 15-16 годах мейнстрим начал довольно быстро, довольно стремительно сдвигаться в сторону России. Россия перестала быть маргиналом. И вот это использование лжи и наглой лжи, все, что называется alternative facts в Америке и так далее, пренебрежение общепринятой моралью, институционными нормами и правилами, агрессивное бесстыдство, ксенофобия, изоляционизм, все вот эти вещи становятся, в общем, все больше становятся нормой политического поведения в тех странах, которые до сих пор являлись или представлялись эталонами демократии. Ну, здесь можно привести практически все страны, и ведущие – это США, Великобритания, Франция и Германия. И результаты последних выборов в США
то обстоятельство, что 78 миллионов избирателей, поддержали Дональда Трампа после 4 лет его правления, мне кажется, свидетельствует, это еще одно подтверждение того, что это не случайное явление и не временное отклонение, как многие ждали в 2016 году, когда Трамп пришел к власти. В общем, на всех последних выборах в странах ЕС, во Франции, в Германии, в Италии, в Испании, в Голландии, в Австрии, в скандинавских странах, везде набирали влияние праворадикальные популистские партии, выступающие против глобализации, против господствовавших в послевоенной Европе либеральных и демократических ценностей и подспудно, в общем, не так открыто, как против ценностей, против существующей системы демократических институтов. Достаточно неожиданно, в общем, хотя и было множество предвестий, мир столкнулся, в общем, с концом цикла стабильного институционального устройства, что особенно очевидно на Западе. Главным достижением послевоенного времени было непротиворечивое сочетание либерального принципа свободы и социал-демократического принципа социальной справедливости. На этом базировалась политическая устойчивость либеральной демократии. Голосуя за соответствующие партии право- или левоцентристского направления, большинство избирателей добивались того, что их интересы воплощались в политике государства. В условиях индустриальной системы это, как мы знаем, обеспечивало устойчивый рост благосостояния наемных трудящихся и увеличение среднего класса. Нарастающая глобализация и технологические сдвиги, которые ведут к практически полной автоматизации производства, это равновесие нарушили. В общем, глобализация означает все более полное воплощение либерального принципа свободы, свободы перемещения капиталов, людей, товаров и услуг в масштабах мировой экономики. Этот процесс, вопреки представлениям антиглобалистов, привел к улучшению положения людей во многих странах развивающегося мира, таких как, например, Мексика в Латинской Америке, другие латиноамериканские страны, Бангладеш, многие африканские страны. И, в общем, очевидно, что глобализация стала одним из факторов существенного сокращения доли бедных в мире в последние десятилетия. Однако этот же процесс, приведший к массовому оттоку капитала в страны с более низкими издержками на рабочую силу, привел к нарушению принципа справедливости в масштабах отдельных, наиболее развитых стран и регионов. И вот это нарастание застойной безработицы, появление ржавых поясов, нарастание неравенства в распределении доходов, сокращение доли среднего класса и увеличение доли самых богатых, в общем, стало важнейшими социальными последствиями глобализации на Западе. И кризис 8-9 годов и последующая за ним Великая рецессия, она, в общем, до предела обнажила эти проблемы. И очевидно, что наиболее болезненными они оказались для индустриального рабочего класса и, соответственно, тех партий, для которых он служил ядром электората, социалистических, социал-демократических партий, упадок и потерю влияния к которым мы практически повсеместно наблюдаем в Европейском Союзе. И последнее, что я, наверное, успеваю сказать, это то очень важное обстоятельство, что в этом же направлении развивались процессы в новых странах ЕС. В тех, которые в свое время были несомненными историями успеха. Венгрия – история успеха рыночного социализма, а Польша – очевидная история успеха постсоциалистической экономической и политической трансформации. Приход к власти праворадикальных популистских партий в этих странах, демонтаж либерального конституционного порядка, который они осуществляют, надо признать, что это поддерживает или, по меньшей мере, не сопротивляется этому половина населения. Это, очевидно, показывают результаты последних выборов в Венгрии в 2018 году и двух последних, 2019 и 2020 года, выборов в Польше. И очевидно, что у ЕС практически нет инструментов, чтобы противостоять разрушению правового государства и нарушению прав человека в этих странах. Более того, используя заложенный в Европейском Союзе принцип консенсуса, Польша и Венгрия заблокировали на прошлой неделе выделение средств из чрезвычайного фонда восстановления, Европейского фонда, направленного на борьбу с коронавирусом,
поскольку Европарламент связал выделение средств из этих фондов с соблюдением странами принципами правового государства. Иначе говоря, увидев угрозу как сказать, своим практикам, эти страны, Польша и Венгрия, и, видимо, примкнувшая к ним Словакия, это заблокировали. И, в общем, если ответить на тот вопрос о том, как европейские и российские пути пересекались и расходились, то очевидно, что до середины 90-х, то есть с моей точки зрения, до 95-96 годов, для вот этих вот ключевых выборов парламентских и президентских в России, Россия в целом пыталась идти навстречу Европе. Хотя уже тогда демократическая реформа была принесена в жертву рыночной трансформации и, в общем, редуцирована к рыночной со всеми последствиями этого дела. С приходом к власти Путина эти пути вроде бы начинают расходиться, чтобы во второй половине десятых годов вновь начать сходиться, и на этот раз отдельные части и страны Европы стали двигаться в направлении... Анечка, я вынуждена вас прервать. Я заканчиваю. Да. Спасибо за внимание. Это то, что я хотела сказать. Спасибо, Татьяна. Значит, пожалуйста, Ральф Фюкс. Спасибо большое, Ирина. Добрый день всем. Очень рад вас видеть, по меньшей мере видеть виртуально, встретиться с вами и надеюсь, что сможем мы с вами в будущем встретиться лично, может быть, даже весной, когда мы говорим про коронавирус. Ситуация с ним разрешится, он пройдет. Оглядываясь назад на последние 30 лет, с большого разворота, который случился в 88-89 годах, может быть, моя оценка будет чуть более позитивной, и в целом мой подход будет чуть более оптимистичным, чем у Ивана. Висит. Просим прощения, сейчас вернемся. Да. Техническая проблема. Я пока хочу сказать нашим слушателям, что они могут писать свои вопросы в Ютубе. Мы все их зададим нашим спикерам. Can I make a joke? The optimism here been frozen. Можно пошутить? Оптимизм стоящий нельзя, чтобы он завис. Не зависает оптимизм. Это правда. Так. Ральф, микрофон. К сожалению, проблемы с интернетом были. Итак, давайте начнем еще раз. Конечно, мы находимся в глубоком кризисе международного либерального порядка, и мы даже сейчас не знаем результата, к чему приведет эта глобальная конкуренция между либеральной демократией и авторитарными режимами в ситуации, в которой мы сейчас находимся. И, конечно, особенно вызов со стороны России, еще больше со стороны Китая, потому что Китай это по-своему новый зверь, новый игрок на международной арене, и китайское лидерство умудряется сочетать в себе характеристики, которые мы долгое время считали абсолютно противоречащими друг другу. Это авторитарный, я бы сказал, такой полутоталитарный контроль над обществом и в то же время очень динамичную и сильно опирающуюся на инновации экономику, тот потенциал, который Китай реализует. И все это очень обстоятельный вызов либеральным демократиям, потому что сейчас мы находимся не только в ситуации, где конкурируют модели легитимности, но и в конкуренции за модель внешней легитимности. Какая система, какой подход в итоге сможет дать тот результат, который хотят люди.
тот результат, который люди ожидают от правительства с точки зрения экономического благополучия, определенного уровня стабильности, безопасности и чувства сопричастности. Поэтому это очень серьезный вызов. Но в то же время я хочу сказать, что это также очень вдохновляющий момент. Это конкуренция, которая возлагает давление на демократию, подталкивая ее к самообновлению. Может быть, мы слишком застоялись, стали слишком эгоистичны, эгоцентричны за последние 30 лет. И теперь это звонок, это время пробудиться и принять решение перезапустить наши экономики, вдохнуть новую жизнь в нашу демократию. Я думаю, выборы в США президентские — это очень обнадеживающий поворот событий. И мы не находимся в ситуации с ухудшением демократии. Видим, что сейчас может быть поворотный момент. И я понимаю, что могут быть новые конфликты, новые кризисы, с которыми мы сталкиваемся. И мы должны знать, что они развивают, работу развивают все на фоне 30 лет конфликтов и сложностей, 30 лет сложных политических, экономических и общественных изменений, конечно, которые происходили по всему миру, но особенно в Европе. Я буду тогда фокусироваться на Европе в своем выступлении следующем. И на самом деле это период фундаментальных изменений, происходящих с высокой скоростью. Мы видели процесс формирования нации в некоторых странах Восточной Европы. Этот процесс никогда не протекает гармонично и в отсутствии конфликтов. И видим, какие изменения происходили, в том числе и в отношении экономик, и те структурные изменения, которые происходят на рынках, снижение доли традиционной тяжелой промышленности в некоторых странах Восточной Европы. Мы видим растущие региональные и имущественные неравенства, но в то же время, если мы посмотрим на международном уровне, практически 1 миллиард человек вышло из бедности и стало принадлежать к тому, что можно называть средним классом по уровню жизни, особенно когда мы говорим про этот процесс во многих странах Восточной Европы. Мы увидели расширение, конечно, Европейского Союза, которое также шло совместно с повышением уровня разнообразия и определенно, что приводило к определенным внутренним трениям. И помимо этого нам не стоит недооценивать эту невероятную культурную революцию, которая происходит и по сей день. На Западе эта революция началась и протекала с 60-х, но в Восточной Европе этот процесс начался с 88-89 года. И, конечно, в главе этой культурной революции это прежде всего глубокая либерализация обществ, конечно. Это уход от старых патриархальных устоев и борьба за права женщин, за права сексуальных меньшинств и связаны с этим процессом. И, конечно, помимо этого, изменения в демографической структуре, особенно в многих частях Центральной и Восточной Европы, у нас видели демографический кризис, исход талантливых кадров, ученых, людей на Запад. И это своего рода глубокие фундаментальные изменения, очень сжатые, происходящие за очень короткий период времени. Я думаю, что
со временем понимаю, что это было иллюзией, думать, что этот процесс будет протекать безболезненно, гладко и в одном направлении. Фрэнсис Фукуяма в 1990 году говорил про иллюзию этой либеральной идеологии, что есть только один путь в истории, путь к своего рода сочетанию либерализма и социализма, свободного рынка и демократической системы. И, конечно, это было абсолютно иллюзорным и не основанным на историческом опыте, но я бы сказал, что в результате, если посмотреть на результат, то результат в итоге оказался не таким уж и плохим. Может быть, конечно, с некоторыми очень важными исключениями мы должны в этом контексте говорить про Россию, про авторитарный режим, который в России, по сути, с 2000 года действует. Неудача в переходе к демократическому режиму, это, конечно, очень серьезно повлияло не только на Россию, но на всю Европу, особенно для, конечно, стран Центральной и Восточной Европы, но и на Запад, потому что на сегодняшний день Россия своего рода штаб-квартира. Москва и Кремль — это штаб-квартира антилиберальной контрреволюции с постоянным каким-то подрывным воздействием, особенно воздействием через социальные сети, подрывное воздействие на демократии стран Восточной Европы. И Россия стала ревизионистской державой не только с точки зрения европейского мирового порядка, но и вообще с точки зрения антилиберальной ириденты. Поэтому, конечно, были и другие предупредительные сигналы с 1990 года. Если подумаете про конфликты на Балканах, это, на самом деле, они были первым знаком, тревожным звонком о возвращении этнического национализма и возвращении политики, апеллирующей к этнической идентичности. И сейчас мы видим, как новый жанр такой фолькишный национализм, это этнический национализм, который набирает обороты, как это уже упоминалось, и финансовые кризисы 2008-2009 года, подорвавшие доверие к глобализации среди современных экономистов. Какой вывод из этой сложной картины? Какие выводы? Я думаю, в первую очередь, восстановление баланса рыночной экономики с помощью правительств, активность правительства в этом направлении, возвращение равновесия в плане свободы, разнообразия и баланса с безопасностью и стабильностью, и безопасность в смысле фундаментальных изменений, которые жизненно необходимы, и изменения по тому, чтобы вновь обрести доверие к либеральным демократиям, важность сильных гражданских институтов и, может быть, отправной точкой COVID-19, но на самом деле эта ситуация обострила и ускорила остальные существующие тренды, но я бы не стал переоценивать этот подрывной эффект этих событий. Очевидно, что мы вступаем в эру, где происходит переоценка, переосмысление и рекалибровка глобализации. И на самом деле мы посмотрим, что у нас может быть даже обратный тренд, который будет в рационализации глобальной экономики. Я достаточно оптимистично настроен и смотрю с оптимизмом в будущее. Очень много ожиданий у меня есть от новой администрации США. Я не так сильно убежден во всех этих пустых разговорах про европейский суверенитет, когда дело касается
когда дело касается безопасности, нам все еще нужно НАТО, и мы должны посмотреть на НАТО как на актив, как на союз демократий, коалиция демократий, которые могут принимать участие в глобальной системной конкуренции. И если мы посмотрим на Россию, к сожалению, я бы сказал, что сегодня Россия это держава со снижающейся силой и мощью, несмотря на все эти милитаристские позы, потряхивания оружием, мы видим, что сила снижается именно потому, что экономическая модель, к сожалению, неустойчива. Экономическая модель Российской Федерации столкнется с препятствиями, потому что она полностью основана на ископаемых источниках топлива, экспорте минеральных ресурсов и углеводородов. И все больше и больше такая модель сталкивается с изменением климата, с переходом от ископаемых источников топлива не только в Европе, но и в Китае, и в других регионах мира. Я поэтому думаю, что в следующие 10 лет Россия столкнется с очень серьезными вызовами, как преобразовывать свою экономическую модель, и для этого нужны будут обязательно политические реформы. Я не вижу Россию как фактор стабильности, я вижу Россию больше как фактор нестабильности, особенно в этих ситуациях кризиса. Спасибо, Ральф. Кирилл Рогов, пожалуйста. Добрый день. Очень приятно всех видеть, приятно здесь участвовать. Как уже обращали внимание на эти парадоксы, что, с одной стороны, ковид и пандемия очень ограничивают нас и делают несвободными. С другой стороны, они дают нам дополнительные ресурсы измерения свободы, потому что только теперь можно побывать за один день на конференции, скажем, и в Москве, и в Хельсинки. У нас есть такая сложная задача, надо говорить об итогах этого года и одновременно об итогах 30-летия. К ней бы я добавил еще одну. Этим годом странным явно заканчивается десятилетие десятых годов. И сегодняшние отношения России и Европы, мне кажется, разворачиваются в нескольких контекстах. Один контекст, о котором много говорилось уже, он задан конфронтацией администрации Владимира Путина с Западом. В глазах Путина это широкий ценностный конфликт. Владимир Путин – убежденный враг демократии, идеи приоритета прав личности, толерантности. Он поклонник силового разрешения конфликтов. Но это не самое важное измерение того, что происходит, на мой взгляд. Здесь я поддержу и попробую развить некоторые идеи Ральфа, которые он уже высказал. Мне представляется, что вместо соперничества капиталистического мира с социалистическим, которое закончилось 30 лет назад, мы стоим на пороге нового соперничества, глобального соперничества. Это соперничество либерального капитализма и нелиберального капитализма, или даже антилиберального капитализма. 30 лет назад считалось, что с падением коммунизма победила демократия. Но это была ошибка, потому что победила не демократия, победил капитализм. Сегодня большое число правительств мира знают набор необходимых минимальных условий для обеспечения минимального экономического роста. Большинство центробанков умеют проводить качественную макроэкономическую политику. 30 лет назад это умели делать только в демократических странах. Сегодня это умеют делать все, и это не является признаком либерального движения этих правительств. Не значит, что они собираются двигаться в либеральную сторону. Наоборот, это качественные макроэкономические политики в интересах нелиберального капитализма. Но важно отметить одно различие, которое может быть итогом десятилетия, кончившегося десятилетия. 10 лет, в 2000-е годы, нелиберальный капитализм существовал, но он именно мыслил себя
как нелиберальный, и он находился в состоянии сосуществования с либеральным капитализмом. Он ощущал себя еще достаточно слабым, а либеральный капитализм предполагал, что по мере взросления и экономического роста нелиберальный капитализм будет превращаться все более в либеральный капитализм. Но как раз десятилетие экономического роста в странах нелиберального капитализма привело к другому эффекту, к тому, что он стал из нелиберального, превратился в антилиберальный капитализм, почувствовав свою силу, нажив политический капитал. И сегодня это такой важный сдвиг последнего десятилетия. Сегодня мы имеем дело с некоторым состязанием либерального капитализма и антилиберального капитализма. И есть три страны, которые претендуют на роль таких знаменосцев антилиберального капитализма. Это, конечно, прежде всего Китай, но также еще Россия и Турция. И именно эти две последние страны, Россия и Турция, выглядят отчасти бенефициарами этого года и демонстрируют нам урок, как происходит наступление нелиберального капитализма, антилиберального капитализма. Я имею в виду, конечно, войну в Нагорном Карабахе, которую я в своем комментарии обозначил как заговор трех диктаторов, имея в виду президента Азербайджана Алиева, президента Турции Эрдогана и президента Путина. Самое важное, на что я хочу обратить внимание в этой истории, в итогах этой войны, это как раз демонстрация того сдвига, который произошел. Во время войны за Нагорный Карабах в начале 90-х Армения захватила значительные азербайджанские территории, и затем все эти годы вяло шли под эгидой Минской группы ОБСЕ переговоры о масштабном замерении, которое включало в себя возвращение азербайджанских территорий, за исключением Нагорного Карабаха, и это возвращение должно было быть увязано с определением особого статуса Нагорного Карабаха. Теперь, как мы знаем, при поддержке Турции Азербайджан вернул себе территории. Нагорный Карабах, армянский Нагорный Карабах, охраняется российскими миротворцами, и миссия ОБСЕ была непринужденно выброшена из этой истории. Теперь статус Нагорного Карабаха политически не может быть разрешен, он может быть зафиксирован при помощи российских миротворцев, российских войск, и Россия получает важнейший ключ от внутренней политики Армении. Здесь важно не только то, что миссия ОБСЕ была выброшена из истории, но и то, что Европа совершенно не предпринимала никаких значительных усилий, потому чтобы как-то повлиять на эту ситуацию. Мне кажется, что Европе, в отличие от ситуации 20 лет назад, сегодня Европе неинтересно и чуждо выполнять вот такие миссии на столь удаленных от нее территориях. И мы видим на самом деле в этой истории, что в то время, когда как антилиберальный капитализм настроен экспансионистски, либеральный капитализм, во всяком случае в европейском его варианте, настроен скорее авторкически, он не хочет никакой экспансии, не хочет расширяться никуда, он занят своими внутренними делами. И это очень важный урок и демонстрация вот того геополитического сдвига, который произошел за последние 15-20 лет. Но есть и другая история, которая разворачивается параллельно и которая тоже дает нам повод подумать об итогах и этого года, и десятилетия, и 30-летия. И которая, безусловно, лежит на той смысловой оси, которую мы обсуждаем в отношении России и Европы. Я говорю о второй новости этого года, о протестах в Белоруссии. 25 лет назад Лукашенко пришел к власти и стал укрепляться в Белоруссии на волне со своей политикой реинтеграции с Россией, которая воспринималась белорусским обществом в контексте такого ожидаемого и желаемого условного восстановления Советского Союза в какой-то обновленной форме, как возвращение в Советский Союз. И это был его политический капитал, который его сделал, безусловно, доминирующим игроком белорусской политики. Через 25 лет мы видим, как дети тех людей, которые голосовали за Лукашенко и горячо поддерживали его в его интеграционных идеологиях конца 90-х, их дети вышли на
улицы протестовать против Лукашенко, подставляют себя под светошумовые гранаты и дубинки, избиения. Самое важное здесь, на мой взгляд, не то, будет свергнут Лукашенко или нет. Скорее всего, нет. Самое важное тут то, что это поколение этих людей, они в гораздо большей степени ожидают видеть будущее, они в гораздо большей степени видят будущее Беларуси как маленькой, уютной восточноевропейской страны, вроде Литвы или Польши, чем как части и фронтьера российской геополитической мощи и сверхдержавности, как видят их будущее Беларуси в Кремле. И вот выход на арену вот этого видения и его борьба, его активность, его резистентность являются для меня самым главным событием этой истории белорусских протестов. И самое главное, что может произойти, это вопрос не в том, пойдет ли Лукашенко, а в том, удастся ли этому видению, этому новому пониманию сохраниться в белорусском обществе, сохранить свою резистентность, свои связи, свой организационный капитал, потенциал. В отличие от Украины, на их знаменах не написана европейская ориентация, но в их ценностных устремлениях, в их ожиданиях и установках она, безусловно, присутствует. И это демонстрация того, что европейская мягкая сила, ценность, социальный капитал Европы, он сохранился, и он может влиять, и он может быть тем, что страны и народы пытаются экспортировать к себе, импортировать к себе. И это хорошая новость, и она очень тесно связана с Россией, потому что в России тоже есть это поколение, и есть эти слои населения, которые исповедуют те же ценности, которые исповедуют протестующие в Беларуси, и имеют те же ожидания, и воспитаны в совершенно другой социальной среде, другими социальными условиями, теми самыми условиями, ради которых совершался 30 лет назад переход от социализма к капитализму. И эти условия, это большая доля, это жизнь городского класса во втором поколении, это большая доля услуг в экономике, это социальные сети и инновационный характер экономики, этих экономик, которые развиваются на базе сферы услуг и больших городов. Все это также есть в России, все это тоже является питательной средой для роста этого нового поколения и его виженов. Но, безусловно, это десятилетие, в которое мы вступаем, скорее всего, окажется десятилетием, когда мы увидим прямые и, может быть, драматические столкновения антилиберального капитализма с либеральным капитализмом и большие усилия антилиберального капитализма, правительств антилиберального капитализма по подавлению этой пятой колонны внутри себя в противостоянии с либеральным капитализмом. Спасибо. Спасибо, Кирилл, спасибо всем. И я хотела сразу же спросить, у нас остается 45 минут, еще вполне на дискуссию. И я хотела спросить, есть ли сразу же реакция на выступление, может быть, на выступление Кирилла, Татьяны, Ивана, Ральфа, есть ли реакция какая-то непосредственная у наших участников нашего круглого стола, так сказать, нашей секции? Хочет ли кто-то сразу же отреагировать на что-то? Я не вижу. Нет? Нет, да? Тогда я хотела бы сказать, что для меня есть некоторая неожиданность, очень приятная, потому что настроение все-таки, я бы сказала, не слишком новогоднее. Отчасти Кирилл этим кончил, потому что десятилетие, это все-таки еще следующее десятилетие, это еще большой срок. Это еще надо все это пережить. Но в целом все прозвучали довольно оптимистично. И это все-таки на фоне того, что происходило, это в этом, может быть, есть некоторый парадокс. Но это всегда гораздо приятнее и духоподъемнее, чем настроения такие, так сказать, совершенно панические. Потому что, и я хотела в связи с этим, может быть, задать несколько вопросов. Тогда я, да, если не...
Алло? It's probably my son who is schooling. Очень хорошо. Вот. Значит, задать тогда несколько вопросов. Ну, может быть, начать с конца. При всем оптимизме, значит, Кирилл сказал, что и таких просто очень конкретных. При всем оптимизме Кирилл сказал, что он считает, что Лукашенко не будет свергнут. И тут ведь включается сразу, мы включаем несколько факторов, потому что и фактор Европейского Союза, потому что так или иначе куда-то надо ориентироваться этой маленькой стране, как Кирилл и сказал. Какой все-таки путь видит вот эта вот такая современная и модерная часть белорусского общества, который, кстати говоря, в протестном настроении присоединяются и те, кто Лукашенко еще как-то поддерживал, да, в ответ на вот эту страшную такую репрессивную политику. Но, так сказать, куда деваться этим странам, которые зажаты, вот пример с Арменией до этого Кирилл привел, а куда деваться Белоруссии, да? Куда деваться Молдове, если вот что, так сказать, что с этим будет, какова роль Европейского Союза? Россия тут тоже находится в такой, я бы сказала, отчасти патовой ситуации. Например, мы видим в отношении Белоруссии. Если с Арменией вопрос мог быть так сказать, решен таким образом, а что делать с Белоруссией? Что делать там с той же Молдовой? Вот меня это на самом деле очень как-то, это просто так сказать, то, что у дверей стоит. Кирилл. Ну, во-первых, я, конечно, не согласен, что я звучал оптимистически. Может быть, это просто свойство интонационное. В принципе, мой прогноз на десятилетие достаточно пессимистический, а я думаю, что оно будет вполне драматичным. Ну, видите ли, да, мне кажется важным, что не только Лукашенко не будет свергнут сейчас, но это его свержение, оно в большой исторической перспективе ничего не даст. Ведь речь идет не о том, кто сверху, а о том, что внизу. И понятно, что белорусское общество, которое не пережило, в отличие от России, протестной массовой политической мобилизации на рубеже 80-х, 90-х годов, и не имело опыта конкурентной политики, в отличие от России, которая его имела в 90-е, для него все вопросы начнутся, даже если свергнут Лукашенко, эти вопросы окажутся совершенно нерешенными еще. И поэтому я и говорю, что главный капитал того, что произошло, политический капитал, заключается именно в этом выходе на политическую арену вот этого нового поколения и его нового видения. Оно явно это не видение большинства белорусского общества, но достаточно мощный и очень перспективной, лидирующей его части. И вот именно этот процесс, за этим процессом нам нужно следить, на мой взгляд. Он самый важный. Ну и, естественно, мы увидим значительные усилия Минска при поддержке Москвы по подавлению, маргинализации этой новой политической силы, ее какому-то выталкиванию страны, ее задавливанию. И именно здесь мы должны внимательно за этим следить, чтобы она сохранилась и чтобы это произошло в меньшей степени. Спасибо. Я хотела спросить Ивана, когда он поцитировал Андрея Картунова, и это тоже продолжение отчасти того, о чем говорил Кирилл, о том, что элита гораздо более, и это имеет в Белоруссии самое прямое отношение, только я бы не употребляла, может быть, слово «элита», а я бы употребляла бы слово, потому что у меня такое ощущение, что мы разные вещи понимаем под элитой.
в России, в Беларуси, значит, в Европе, вот, о том, что элита гораздо более, так сказать, консервативна, чем общество. Вот я хотела бы, чтобы Иван еще, может быть, несколько слов по этому поводу сказал, и это как-то пояснил. Спасибо. Между прочим, я начну с очень важную вещь, которой Кирилл говорил, что, конечно, самое большое противоставление теперь между либерального и антилиберального или какого-то state capitalism. The problem is, and this is quite interesting if you go to history. Проблема в том, что это достаточно интересно, если смотреть с точки зрения истории. Самые кровавые войны – это не войны между религиями, это войны внутри религии. Это протестанты против католиков, шииты против суннитов в исламском мире. И если говорить о такой враждебности, это будет сильно отличаться от противостояния во время Холодной войны, потому что капитализм и динамика экономического общества была очень важна для самой легитимности Запада во время Холодной войны. А теперь к России это не относится, но Россия, конечно же, становится моделью, которая экономически достаточно привлекательна. Но интересная история с Беларусью, я там никогда не был. Если говорить эксперт в Беларуси, это три вещи, которые на меня произвели впечатление. Если говорить о мистере Лукашенко, есть один интересный момент. Он был единственным, кто начинал свой национальный проект не как пустой проект, пустое здание. То есть он не стал отказываться от русского языка, и пока все пытались дистанцировать от Советского Союза, он заявил, что Беларусь то, что осталось от Советского Союза. У него не было никаких крупных приватизаций, и одна из вещей, которые действительно меня удивили, это то, что у него получилось создать нацию, которая не существовала ранее. И эта нация теперь против него восстала, выступает против него. Он успешно создал нацию, и даже для Лукашенко присоединение к России и стать крупным союзником, наверное, было частью его риторики. Но я верю, что, как и все эти сильные люди на периферии Европейского Союза и России, были другие соображения. Все время пытался балансировать между Россией и Западом, показать, что у него... По сути, он пытался сохранить всю дорогу свою независимость. В большой степени рассчитывал на конфликт между Евросоюзом и Россией. И с этой точки зрения интересный момент, если говорить о том, если говорить о людях на улице, что прежде всего это показывает, открывает некоторые классические проблемы авторитарных режимов. Да, у них проблемы с возрастом у авторитарных лидеров. Вот какая у них проблема. А мистер Лукашенко правил очень-очень долго. Кто-то, кто родился 25 лет назад, первое, что он увидел по телевизору, это мистер Лукашенко, и теперь снова Лукашенко. И это происходит в обществе, где все очень быстро меняется. Так что это сравнительное преимущество демократической системы, что даже когда у людей очень разные ценности, разные представления о том, что такое демократия, они настаивают на том, что у них есть возможность сменить своих лидеров. Это не вопрос, лидер не решает, сколько он остается во власти. Я думаю, что это действительно важный фактор для Беларуси. Но и также тот факт, что не было никаких европейских флагов. Это, возможно, причина еще глубже. Есть такое ощущение, что Беларусь не хочет стать заложником геополитической конфронтации между Россией и Западом. Они считают, что Украина уже за это платила цену, они хотят больше свободы. Это, кстати, оказалось интересным предложением в России. И я думаю, что для России это действительно интересная история. Что значит быть режимом дружелюбным к России сейчас? Значит ли это, что необходимо быть дружелюбным к Москве, дружелюбным авторитарным лидером? Или какую степень открытости мы готовы выдерживать? Даже в странах, где у вас есть военные базы, где люди нет антирусских настроений, где достаточно сильная русская культура. И я смотрю на это с этой точки зрения. Белорусский кризис, наверное, это один из самых сложных кризисов, с которыми столкнулась Москва за все время. Потому что странным образом у нас есть, для кого-то, кто вообще не специалист,
если люди, некоторые вещи, которые потрясают насчет Беларуси. Когда мы впервые услышали про рабочих, например, так как со времени периода солидарности рабочие никогда не были серьезным игроком, потому что не было никакого конфликта. И с этой точки зрения это похоже на работу за права, борьбу за права 80-х, рабочих за 80-х годах. И я верю, что с точки зрения Москвы, что им стоит делать в Беларуси, очень похоже на выбор, который был у Советского Союза в 1968 году в Чехословакии. Чехословакия это не было не антирусское сообщество Чехословакии, были достаточно дружелюбны к России на тот момент. Это была не Польша, это даже не Венгрия. И с этой точки зрения, если мы принимаем решение придерживаться лидера, который потерял легитимность, в какой-то момент ты за это заплатишь цену. И я верю, что эти выборы очень чрезвычайно важны, даже в случае Армении. Делегитимизированный, разрушен Пашинян, который неизвестен, но также есть ощущение предательства, которое останется армян. И тут интересно, который еще интересный момент, и тут Европейский Союз играет роль. И я думаю, что Евросоюз повел себя мудрее, чем многие ожидали. Знаете, Европа, они хотели начинать на этом месте геополитический конфликт, потому что они последовали позиции, белорусской оппозиции. Если США, НАТО, Европейский Союз будут позиционировать себя как представители белорусского народа, я не верю, что это хороший способ нам им помочь. Потому что, по сути, есть многие вещи, которые мы не сможем изменить. И, конечно, европейской армии там не будет. И, конечно, это было очень важно, была занята определенная позиция. Совершенно очевидно, что Европейский Союз не признает легитимность Лукашенко. Это в большой степени было очевидно, что от нас поступило послание, что не все политические изменения, не все изменения к более открытому обществу просто означает, что необходимо принять какую-то, что занимать сторону Запада. Я верю, что это действительно важный вопрос. Я считаю, что это важный вопрос. Я считаю, что в Москве в это никто не поверит. Но когда я думаю в Кремле, я считаю, что это действительно важно, потому что это станет достаточно важно. В частности, потому что люди основывают протест не за обещание того, что они станут членами Евросоюза. То есть неудовлетворенность это другая. Если говорить о Евросоюзе, да, то произошли серьезные изменения. У Евросоюза свой внутренний кризис, этот кризис еще не совсем кончился. В результате и нам нужно либо интегрироваться, и у нас может быть какие-то сопутствующие процессы, пропал сигнал присоединения. И последние 10 лет возникает вопрос, как мы можем трансформировать окружающих. Последний 5 вопрос, как не позволять другим менять нас, окружающим. Это правда касательно России, Турции. Так что Евросоюз становится больше, приходит от миссионерской деятельности к монастырской. Раньше их задача была конвертировать других, а теперь просто показать, что их модель работает, в отличие от других. И с этой точки зрения мы не вернемся в 90-е годы. Даже если мы будем говорить, общаться с администрацией Байдена о демократии, мы уже не возвращаемся в 90-е, потому что люди уже другие. Right, but also, Kirill, we first should show И в чем Ральф абсолютно прав, что сначала нам нужно показать соревновательность наших систем, нашей системы. У нас есть внутренние проблемы, и не все наши проблемы возникли из-за российского вмешательства или внешнего экономического влияния. У нас есть проблемы, нам нужно их решать. На этом я закончу. И с этой точки зрения проблемы, с которыми сталкиваются европейские демократии, не просто защищать, они должны быть переосмыслены. Они должны быть должен быть создан совершенно новый социальный контракт. У нас новое поколение. Вот Ральф говорил о зеленой политике. У нас другая политика с совершенно другим пониманием политики. Так что я считаю, что одна из серьезнейших ошибок, которую можно совершить, это, кстати, ошибка может быть совершена и Россией, и Западом. Россия с геополитической точки зрения неплохо себя позиционировала за последние 10 лет, пытаясь оставаться одним из основных оппонентов США.
очень с важной ролью суверенитета, но в результате были слабые экономические показатели, но Раша стала гораздо более влиятельной, чем можно было бы ожидать. Но этот мир уже закончился. И определенным образом это не просто не вопрос каких-то натуральных ресурсов, которые не принесут той пользы, что приносили раньше, но также в этом мультиполярном мире. Спасибо, Иван. Ральф. Last signal for a second. Потерял сигнал. Потом Татьяна. Ральф, звук. So I hope this time the internet connection will hold. Я надеюсь, на этот раз связь будет надежная. Я хотел бы начать. Мне кажется, что история с Беларусью для меня, личные политики, для меня это очень трогательное переживание, их выносливость, их отвага, их настойчивость демократического движения. Это больше, чем протестное движение. Лукашенко это очень все. Больше 25 человек, тысяч человек пострадали от репрессий лукашенковских. Люди были арестованы, многие из них прошли через суд. И для меня это, и несмотря на мое отсутствие оптимизма в краткосрочной перспективе, если говорить об успехе движения и смене режима в пользу демократического, этого не произойдет в краткосрочной перспективе, но изменение менталитета, то, что это создание нации в Беларуси, это никуда не денется. И я думаю, что, возможно, мы, друзья либеральной демократии за последние годы, мы недооценивали тот факт, что дух свободы не мертв. И Беларусь — это только лишь один из важных сигналов, очень важных сигналов, которые сигнал того, что авторитаризм не победил в войне за сердца и умы людей. Также можно посмотреть на Беларусь, также можно посмотреть на Гонконг, на Узбекистан и на другие места в мире. Есть сопротивление в Польше тоже. Так что это еще открытое поле битвы. И если говорить о комментарии, два комментария Ивана по Беларуси. Для Евросоюза это глубокая дилемма. Я совершенно согласен, что мы, Европейский Союз, и даже более того, НАТО, нам не стоит делать Беларусь причиной геополитической политики, потому что это может негативно сказаться на демократическом движении в Беларуси. Но мы также не можем стоять в стране и смотреть. Если общаться с лидерами оппозиции, они, конечно, ожидают большей поддержки от Европы и в политическом, и в финансовом, и просто человеческого участия. Так что нужно найти какой-то баланс сложный баланс между вмешательством бездумным, сделать это частью геополитического конфликта с Россией и такой пассивности нет. Да, конечно, это наша борьба. Это про будущее Европы, и мы должны находить способы поддерживать эти движения без вмешательства в этот геополитический конфликт. И касаемо России, я слышу, конечно, слышу истории, слышу, что это может быть возможностью для Кремля переопределить, кто значит быть союзником. Может быть,
вы можете быть союзником России и в то же время становиться демократической страной. Я в этом сомневаюсь. Я в этом очень серьезно сомневаюсь, потому что основная угроза Путину и его клике не НАТО. Я не верю ни на секунду, что они боятся НАТО. Основная угроза для них – это успешная демократическая страна рядом с ними. И вопрос Грузии, здесь можно понимать Украины, и даже сейчас их отношение к ситуации в Нагорном Карабахе, и они по-настоящему продемонстрировали Армении. Погодите, подождите, вы зависите от нас. И я думаю, что каждое движение, каждый процесс, процесс очень сложен в этом авторитарном братстве. И, безусловно, конфликты здесь в России будут. И у этого, конечно, у таких конфликтов будут геополитические аспекты, их нельзя избегать. И последний тезис, который хочу озвучить, я полностью согласен с тем, что это не только про защиту мировой демократии, про то, чтобы переизобрести ее, переосмыслить, вдохнуть в нее новую жизнь. И это, на самом деле, то, как работать с большими вызовами, с которыми мы сталкиваемся. Изменение климата, цифровая революция, глобализация, миграция, массовая миграция и изменения в нашем обществе. И заново заключить общественный договор, обещающий новые возможности, обещающий инклюзивность и социальное участие. Вот эти вызовы. Но я смотрю на них со своего рода интересом, даже потому, что они дают возможности вновь обновить и вдохнуть жизнь в либеральной демократии. И в более оптимистичные моменты, я думаю, может быть, мы уже видели пик популизма, может быть, мы его уже прошли. Может быть, эта волна уже прошла свой пик. Смотря на Германию, становится очевидно, что рост правых популистов АфД завершился. Теперь они прячутся, как во многих других странах. Давайте посмотрим на США, давайте посмотрим на молодое поколение. Я думаю, что очень хороший у нас есть шанс и возможность эту гонку выиграть. Политическую конкуренцию между либерализмом и антилиберализмом. И так, Ральф завис немножко. Опять плохая связь. И работать в отношении этого в следующие 10 лет. И мы должны давать себе отчет и быть готовыми к тому, чтобы действовать активно, без необходимости работать с этими подрывающими препятствиями на пути к развитию и достижению. Спасибо, Ральф. Татьяна Вражекина. Спасибо большое. Я тоже хочу присоединиться к дискуссии и оттолкнуться от того, что сказал Кирилл, в частности, по поводу Белоруссии. Я, пожалуй, не соглашусь, Кирилл, с тем, что неважно, удастся свергнуть Лукашенко или не удастся. Мне это кажется очень важным последующим соображением. Во-первых, потому что, скажем, в такой стране, как Венесуэла, в течение нескольких лет люди выходили на улицу сотнями тысяч. И это примерно тот же слой городского населения, о котором вы говорили в связи с Белоруссией, сопоставимый. И все это уперлось в устойчивость, скажем так, конечно, это не устойчивая власть, но это уперлось в нежелание авторитарного режима, опирающийся на силовые структуры и контролирующую экономику, ключевые экономические активы уходить. И в значительной мере то обстоятельство, что вот эта колоссальная энергия, колоссальные жертвы, положенные на то, чтобы свергнуть эту диктатуру, они оказываются
не приводит к успеху, это оказывает деморализующее влияние. И я вот в течение лета очень от нескольких белорусских комментаторов слышала эти слова «венесуэльский тупик». То есть, как бы сказать, им тоже это приходило в голову. А потому что, и это второе соображение, для этого слоя, того слоя городского, молодого, уже как бы переросшего и не имеющего никаких, для него все ценности, которые в свое время предъявлял Лукашенко белорусскому обществу, они не имеют никакого значения. Для этого слоя, в общем, открыта возможность уехать. И люди уезжают, более того, режим это поощряет. И по России мы тоже знаем, как обескровливает социальный активизм и протест вот этот вот отток, вот этот экзит, о котором в свое время говорил Альберт Хишман. Вот. И здесь очень важен третий момент, вот отчасти об этом говорил Иван, а именно о той позиции, которую заняли рабочие белорусских крупных предприятий. Ведь на самом деле никаких забастовок, надо честно об этом сказать, в Белоруссии не было. Были протестные выступления на крупных предприятиях. И мне кажется, я слышала многие выступления рабочих, которые сводятся примерно к следующему. Это говорит один рабочий завода «Атлант». Это холодильники, стиральные машины и так далее, которые идут в Россию довольно хорошего качества. Он говорит, я ненавижу Лукашенко, может быть, даже более, чем вы. Но мне нужно кормить семью. Если я сейчас обрушу это предприятие, то работы не будет. И это такой общий подход. И я думаю, за этим стоит та экономическая реальность, которую, очевидно, трудящимся крупных белорусских предприятий, и для которых то, что произошло, скажем так, условно говоря, с рабочими гданьских судоверфей в Польше, это урок. Потому что конкурентоспособными реально на мировом рынке являются только сырьевые. Это Беларусь-Калий и Гродно-Азот. То есть те, кто поставляют сырье для выработки минеральных удобрений. Все остальные крупные предприятия Беларуси, которые Лукашенко сохранил, они работают на российский рынок. В условиях открытого рынка они не конкурентоспособны, и люди понимают, что сохранить ту занятость, которая там есть, невозможно. И в этом смысле Лукашенко не без успеха апеллирует к истории российской приватизации. И вот здесь мы подходим, в общем, вот к тому, о чем Кирилл говорил, в частности, в связи с противостоянием либерального и нелиберального капитализма. Ведь, в общем, скажем так, два главных постулата либерального капитализма, теории модернизации, если предельно огрублять, заключаются в следующем. Первое, что рынок в гораздо большей мере, чем государство, обеспечивает экономические и социальные основания для постепенного развития и укрепления демократии. Я не буду все эти звенья, это известная вещь. И наоборот, что только демократия может обеспечить соответствующее правовое государство, необходимое для успешного развития экономики. И, казалось бы, вот это та дилемма, с которой столкнулись военно-авторитарные режимы в Латинской Америке в 70-е, 80-е годы. Это та дилемма, конечно, с которой сталкивается Российская Федерация, потому что неэффективность российской экономики всех секторов, за исключением тех, которые контролируют власть, а именно добычу сырья, военное производство и так далее, она связана именно с тем, что, как сказать, никаких гарантий собственности в рамках вот этого режима они не имеют. Так вот, и Китай, здесь я вот хочу к этой же дискуссии обратиться, Китай, в общем, демонстрирует достаточно успешно в течение, скажем, последних 30 лет, что во-первых, успешное экономическое развитие может быть обеспечено
при недемократическом, авторитарном и даже с тоталитарным контролем над населением, и инновации, и все такое, о чем здесь уже говорилось. И с другой стороны, что успешное экономическое развитие на основе расширения рынка не ведет к демократии. Мне кажется, что вот то обновление, о котором говорил Ральф, reinvention, оно должно с этими проблемами как-то разобраться. Их надо обсуждать эти проблемы китайского опыта, потому что мне кажется, что это серьезнейший вызов вообще либеральной теории как таковой. Китайский опыт реально ее опровергает. И он, скажем так, в той же Латинской Америке, он безумно привлекателен. Во всех странах, где существует глубокое социальное неравенство, это привлекательный опыт. Поэтому вопрос о том, как сделать так, чтобы либеральный проект не только не проиграл, но и выиграл, это, в общем, непростой, на самом деле, вопрос. Это очень тяжелый вопрос. Можно много говорить о том, что мы должны переизобрести демократию, но мы должны дать ответ вот на эти проблемы. И я опять возвращаюсь к Беларуси. Как бы то ни было, вот такая маленькая страна с маленьким народом, она, как сказать, она упирается в эту проблему, потому что люди, я вот очень много интервью видел, люди понимают реально, что будет экономический крах, и они пойдут на улицу. Поэтому, когда мне говорят о забастовках и о роли рабочего класса в Беларуси, это wishful thinking. Этого не было. Ни в первую волну, ни во вторую волну. Спасибо. Спасибо, Татьяна. Я хочу только сказать, что у Ивана проблемы с интернетом. Вот поэтому ему пришлось временно нас покинуть. Кирилл хотел что-то как-то отреагировать, да, Кирилл? Я на минуточку скажу. Я хочу сказать, что вот мы с Кириллом оба с дачи. А Иван и Ральф, они из Европы, технологически продвинуты. К вопросу об интернете. Россия в смысле дигитализации интернета очень продвинутая страна, очень продвинутая страна. Это один из феноменов нашей ambiguous modernization. Я очень спасибо большое, Таня, за эти комментарии, которые в основном очень, которые очень верны и говорят нам о сложности этой проблемы, о ее многих сторонах. И я почти совсем согласен, и просто нужно еще время, чтобы это обсуждать. Но я, так как, наверное, сейчас уже времени мало, я хотел сделать только одно замечание, как добавление. В последнем номере Вестника общественного мнения, вот Левадовского журнала, опубликована статья Сергея Николюка, и там важные очень такие замечания есть интересные. И в частности, одно из замечаний сводится к тому, что по сравнению с тем, что было 25 лет назад, когда Лукашенко приходил к власти и укреплялся в ней, и тогда действительно база его поддержки была вот это вот люди, которые работают на заводах крупных. Сейчас доля этой продукции в экономике Беларуси, число занятых вот на этих крупных предприятиях, все это очень сократилось. И сейчас это является не столь значимой частью, значимой, но уже не столь подавляющей значимой частью и для экономики Беларуси, и с точки зрения занятости. Поэтому на самом деле политический вес крупных предприятий, как базы, некоторой политической базы, он очень сократился. И те люди, которые не работают на них, а бунтуют на улицах, они занимают в социальном смысле сейчас гораздо большую, более значительную долю, более значительное место, чем 20 лет назад. И это одно из тех изменений, благодаря которым все это стало возможно. Это неожиданный переворот в белорусской политике. Да, Кирилл, спасибо. Это действительно все отмечают, что это такое лукашенковское традиционалистское мышление такое, представление о такой вот этой вот о старой модели экономики. Можно я задам можно я тут, чтобы прорвали сейчас, Таня, я только хочу
тут очень интересный вопрос, и он связан отчасти с тем, о чем вы все говорили. И о нелиберальном капитализме, да, и вот об этом, так сказать, противостоянии. Потому что вопрос из Казахстана. И на самом деле отчасти трагический. Если, значит, у нас вообще, во-первых, мы все-таки тут и заявляли в нашей конференции, что у нас есть вот это вот постимпериальная такая проблема и сознание. А вот вопрос из Казахстана очень интересный. У нас ведь политическая система сходная с российской. И насколько реально что-нибудь изменить? И можно ли надеяться на поддержку ЕС? И вот это очень, вы меня поймете. Это на самом деле такой грустный вопрос, потому что ясно, почему он из Казахстана поступает. Они еще ближе к Китаю. И для них вообще, как для них, вот как для их общества, как им решать этот вопрос. Они совсем далеко уже от Европейского Союза. Да? Речь идет о каких-то, они, значит, так сказать, в китайском поле. Вот это я хотела. Танечка, вы хотели что-то сказать, да? Может быть, кто-то отреагирует и на этот вопрос. Тань, звук. Слышно меня? Я хотела только одну вещь сказать в связи с тем, что сказал Кирилл о падении значения крупных предприятий. Несомненно, в доле занятых и ВВП это падает. Но я хочу обратить внимание на то, что и в августе, и вот в октябре оба раза, значит, огромные совершенно, потому что манифестация 16 августа, вы помните, казалось, что все, ну все, вышла вся страна, и сейчас это свалится. Ничего не свалилось. Вот. Но и все, скажем так, я тоже не специалист по Беларуси, но все комментаторы говорили, что вот если рабочие забастуют, если заводы остановятся, то все, Лукашенко конец. То есть я думаю, что вот это сокращение их удельного веса как политической базы, оно, тем не менее, не означает... То есть действительно, мне кажется так, что если бы была общенациональная забастовка, он бы не удержался. Но вот, тем не менее, они сохраняют ключевую роль. Вот. Относительно Казахстана и роли Европы, ну, что здесь можно сказать? Я думаю, что в Казахстане, как и во всех прилегающих к Китаю странах, пример Китая может быть интерпретирован как стабильность, как экономическое развитие, как сокращение доли бедных, что, несомненно, Китай за 30 лет это колоссальный прогресс. Он, да, по статистике Мирового банка, из low income он поднялся в high middle income категорию, то есть перешагнул через одну. Такой динамики, пожалуй, нигде в 20 веке я не могу вспомнить такой мощной динамики по душевому ВВП. То есть это эффективно с социально-экономической точки зрения. Мне кажется, вопрос этот решается каждым обществом индивидуально. Если они хотят платить ту цену, которую платят китайцы, в частности, вот этих вот, скажем, частных кондуитов, о частном поведении, о правильном поведении, которое тебе позволяет государству реально контролировать индивидуальное поведение и вознаграждать хорошее с точки зрения государства поведение даже тем, что ты можешь, скажем, летать на самолете. А если ты плохо себя ведешь, ты не летаешь на самолете и так далее. Вот мне кажется, что как сказать, вот этот импакт китайского опыта, он зависит в общем от той конъюнктуры, которая складывается в обществе. Они готовы эту цену платить, то тогда это дело безнадежное. Я извиняюсь. Вот. Спасибо, Татьяна. Значит, я хотела бы спросить, Ральф сказал о том, и меня это очень волнует, этот вопрос. И, кстати, в связи с Россией тоже. Ральф сказал, что на фоне, кстати, даже и пандемии мы видим, как праворадикальные силы скукоживаются. И как-то АфД попряталась, которая очень громко, значит, до этого о себе заявляла.
А все-таки мы видим протесты, на самом деле, в Германии, и такие вот протесты отрицателей коронавируса. Это как-то, так сказать, соединяется. Кроме того, мы видим некоторое, это все-таки никуда не ушло. И этот самый польский правый популизм, и венгерский, и так далее. Я уже не говорю про Россию. И вот я хотела сказать, тут я почувствовала некоторый оптимизм, и хотела еще раз задать Ральфу вопрос по этому поводу, чтобы, может быть, он сказал несколько слов, потому что, особенно вот в этом году, у меня нет такого ощущения от ситуации в Германии и вот, так сказать, по поводу вот этой праворадикальных настроений. И вот мы тут про Польшу слышали в предыдущей секции. Вот, я хотела бы послушать Ральфа немножко на эту тему еще. Ральф? Спасибо большое, Ирина. Не совсем уверен, что я полностью понял ваш вопрос, но если мы говорим про... на самом деле сложно тут говорить про крайне правых в Германии, даже если мы посмотрим на ситуацию с протестами по ограничениям коронавируса, которые на самом деле стали удивительно массовым движением, в протестах, где принимали участие 30-40 тысяч людей. Мы видим очень много активистов местных, которые задействованы в этом процессе. И это очень необычный и смешанный альянс объединения людей. Я бы сказал, что они организованы, это правые экстремисты, их организовали действительно АФД. И помимо этого, есть такая, конечно, помимо этой партии в Германии очень много есть людей, которых сложно ожидать увидеть в такого рода альянсе. И это движение альтернативного здравоохранения, антипрививочники в некоторых частях. Это пацифисты, активисты антиядерного движения в Германии. Мотивация такая, что многие люди по-настоящему протестуют против очень сильных, жестких ограничений индивидуальных свобод, снижения ограничения общественной жизни и ограничения экономической активности, особенно предприятий малого и среднего бизнеса, ресторанная индустрия, клубы и все эти люди, которые по-настоящему почувствовали в себе это влияние. Конечно, они получают государственные субсидии, компенсации, и я не могу назвать даже эти протесты как традиционным, не могу назвать их традиционным правым неофашистским движением. Это не какая-то экзистенциальная угроза немецким демократическим институтам. На самом деле это больше про ухудшение, снижение уровня доверия публики к институтам, к правительству, к общественным СМИ, даже снижение доверия и подрыв доверия к экспертному сообществу, постоянные рекомендации, на ссылки на научное сообщество, на вызовы, с которыми сталкивается научное сообщество в доказании этих тезисов частично. Я сказал бы, что это также своего рода запоздавший эффект движений, зеленых движений альтернативы в 80-е 90-е, которые также были антиэлитистскими, анти-истеблишментом, себя считали и действовали наперекор положениям и тезисам научного сообщества, когда речь заходила, к примеру, о генетике и ядерной энергетике. И это все привело в качестве результата к демократизации нашего общества, к тому, что власти и общественность всегда все время должны
объясняться, все время должны защищать свои позиции, все время должны принимать общественные протесты. И я не вижу эти протесты как фундаментальная угроза нашей демократии. Мы должны находить способ работать, сталкиваться с таким публичным протестом и несогласием. Это часть демократии. И здесь про то, чтобы находить убедительные ответы, по-настоящему убедительные ответы на эти вызовы. На вызовы такие, как COVID-19. Если мы посмотрим международно, это очень интересно. И с одной стороны, у нас есть авторитарные режимы, такие как Китай, которые справляются с COVID-19, настолько, насколько мы знаем. Может быть, есть какая-то скрытая реальность, которую мы не знаем, что является достаточно эффективным, достаточно успешным. У нас есть также более-менее либеральные демократии, которые тоже достаточно успешно справляются с коронавирусом в Азии, в Тайване, в Южной Корее, до определенного процесса в Германии, в Европе. И у вас есть также либеральная демократия, которые сталкиваются с проблемами решения кризиса с коронавирусом. Испания, Франция, другие места. Но, когда мы говорим про популистские режимы, они постоянно терпят неудачи. Популистские режимы постоянно терпят неудачи в работе с справлением с коронавирусом 19. И здесь мы говорим про то, как в Бразилии с ним справляются. И здесь я думаю, что коронавирус это не ситуация, которую они смогли выиграть. Я имею в виду популистов. И они показали, на самом деле, что у них нет реальных ответов на вызовы. И это дает такую смешанную картину. Спасибо, Ральф. Это очень, мне кажется, это очень правильно, и американский, кстати говоря, отчасти опыт нам это показал, и результаты выборов тоже, мне кажется. Значит, я сейчас хочу сказать, мы действительно уже близимся к концу, и спасибо, что вы были так долго с нами. Но я хочу сказать, все-таки это наше такое последнее, во всяком случае, ну, со стороны мемориала, такое международное и общее такое действие. Поэтому, простите меня, я хочу еще напоследок задать всем вам один вопрос, на который, если можно, ответить можно коротко. И простите, значит, меня за него, но как бы новогодний, все-таки что вы ждете от следующего года? Если можно коротко, что вы ждете или чего бы вам хотелось? Если можно коротко, так как подводя итоги нашему сегодняшнему разговору. Кирилл? Ну, наверное, я не очень готов к этому. Это надо как-то обдумать, я как-то медленно. Ну, вообще-то, во-первых, наверное, завершение пандемии мы все ждем все-таки от следующего года. Надеемся, что это пойдет на спад и перестанет быть такой проблемой. И есть объективные факторы, которые позволяют на это надеяться. В политическом смысле я был бы очень осторожен, потому что, с одной стороны, мы, конечно, безусловно, в России находимся в стадии такой довольно глубокой социальной депрессии, связанной с тем, как прошло голосование по поправкам. Это важный поворотный момент в истории режимов, которые пережили либерализацию в начале 90-х, вот, и часть из них в тот или иной момент, те, которые пошли по треку вот персоналистского авторитаризма, переживают этот переход, когда отменяются ограничения по срокам, это значит консолидирован персоналистский авторитаризм, и когда, и здесь тоже бывают развилки, там насколько, ой, вы просили коротко, в общем, я считаю, Ничего. Что... Не прерывайтесь. Но мы еще будем находиться в этой социальной депрессии в этом году. Мы увидим такое решительное наступление режима на те свободы, которые еще существуют. Ну и в то же время мы знаем, что есть другой параллельный механизм, вот этот вот
параллельная реальность, которая тоже является внезапно, и которая в Беларуси внезапно вышла на историческую сцену, и потенциал, который есть в России, поэтому возможны какие-то неожиданности, приятные неожиданности. Спасибо, Кирилл. Мы это точно положим под елку, особенно последние слова. Так, Ральф, пожалуйста, что ты ждешь от следующего года? I would agree with Kirill. Я бы согласился бы с Кириллом. Моя основная надежда – это способность вернуться к нашим современным жизням и быть способным встречаться лично. И благодаря современной науке и медицинским технологиям и появлению вакцины. Другое вполне реалистичное ожидание, что мы видим черно-зеленое правительство в концу года, коалиция христианских демократов и зеленых, это наиболее вероятный исход. Это будет очень интересный эксперимент. Возможно, какой-то пример так и для других европейских стран. И, наконец, я ожидаю ревитализации трансатлантических линий, потому что это сотрудничество между Европой и США совершенно чрезвычайно важно для сильных и эффективных действий в военном смысле, но скорее это о противостоянии идей, инноваций, битва социальных моделей, с которыми мы сталкиваемся, особенно если говорить о Китае. Спасибо, Ральф. Татьяна. Звук, Танечка, звук. Мне хотелось бы звучать оптимистом, но я не знаю, являюсь ли я хорошо информированным пессимистом, но вот относительно эпидемии, пандемии. Я недалеко как вчера прочла статью американского вирусолога, который занимается различными вирусами уже 30 лет. И, в общем, вывод из этой статьи, это статья в Нью-Йорк Таймс, что этот вирус с нами навсегда, и все будет зависеть, то есть, он привел такое сравнение, так же, как нельзя вернуться в период до 11 сентября 2000 года, так и нельзя вернуться в период до пандемии. С ней придется жить, и вот здесь моя надежда связана с тем, что российское общество, я согласна с Кириллом, что мы позорно проиграли кампанию этого лета по поводу поправок, но тем не менее, что российское общество в прямом смысле слова не даст себя окончательно разрушить вот этими вот ограничениями. И я надеюсь, что кампания по выборам в Государственную Думу откроет какие-то возможности вот для тех неожиданностей, о которых говорил Кирилл. Потому что действительно все массовые выступления, последние в России, 11-12 годов, 19 в Москве, 20 в Хабаровске, они все абсолютно неожиданные, они берутся ниоткуда и берутся по политическим поводам. Вот мои надежды связаны с тем, что этот политический повод даст какие-то основания обществу для того, по крайней мере, чтобы не сдаться. То, что власть будет давить все, что шевелится, в этом сомнений, к сожалению, нету. Но в какой мере общество, и здесь, конечно, Беларусь вдохновляющий пример, в какой мере общество захочет сопротивляться, вот я надеюсь, что оно захочет. Спасибо. Это все действительно звучало, в общем, насколько это может быть в нашей ситуации оптимистично. И я хочу еще раз всех очень поблагодарить, кто с нами сегодня был весь день. Потому что мы говорили, и прозвучало на самом деле много оптимистических все-таки вещей. И даже я не ожидала.
и в первой части нашего сегодняшнего разговора, и о том, что в обществе появляются новые силы. И несмотря на консервативный поворот, о котором говорила Анна Тёмкина, есть отчетливое сопротивление, и есть действительно, так сказать, гендерный фактор. Он касается не только, кстати говоря, женщин, но и новой роли мужчин в новом поколении. И вообще о некоторых надеждах, которые связаны с новым поколением, которое наконец появилось. И, кстати, и по поводу Беларуси об этом говорилось тоже. И о том, что ковид, который так нас накрыл и вверг, на самом деле, весной в такой пессимизм, как оказалось, вот, и это прозвучало у Ивана Крастева, оказался не таким, а все-таки, что называется, демократия в каком-то смысле выдерживает испытания этим ковидом и как-то мобилизует общество, пусть другим каким-то образом. И он даже звучал для себя не так пессимистично в отношении Европейского Союза, как он обычно звучит, или звучал раньше. Вот это я, кстати, тоже, или мне это показалось, но это я отметила в его сегодняшнем выступлении. И Ральф, который все-таки говорил о том, что об очень важном факторе американских перевыборов, которые, безусловно, повлияют на ситуацию, на американо-европейские отношения, и это будет играть роль для всего мира тоже. И о том, что очень многое, так сказать, что наступил такой период, может быть, что этот кризис заставит некоторые вещи пересмотреть. И какую-то такую устаревшую, устоявшую, может быть, скучную такую для людей, какую-то такую повестку пересмотреть и вдохнуть в нее какие-то новые силы и новую жизнь. Это, я думаю, что, ну и все-таки вот фактор неожиданно возникшего, но такого мощного протеста в Беларуси, о котором говорил и Кирилл, и о котором говорила Татьяна, что это все-таки тоже какой-то, я бы сказала, вдохновляющий момент, что у людей есть силы сопротивляться этим режимам, сопротивляться диктатуре. Вот. И мне кажется, что это, в конце концов, довольно оптимистичный итог нашей сегодняшней встречи перед Новым годом. И в завершении я хотела сказать, что, конечно, что нам жалко, что мы расстаемся с этим проектом «Поверх барьеров», который у нас фактически 3 года продолжался. Вот. Может быть, я надеюсь, что как-то что-то можно будет потом в другом формате сделать и все равно встречаться поверх этих барьеров. Хоть онлайн, хоть офлайн, на что мы все-таки надеемся. И спасибо большое всем тем, кто этот проект осуществлял все эти годы, кто эту конференцию подготовил. И эта команда под руководством Йенса Зигерта, вот он тут, он нам может тоже рукой помахать, остальные как-то скрылись из нашего вида. И это представительство ЕС в России, еще раз большая благодарность. И это совершенно конкретная Наташа Калягиной от Мемориала, которая все тут организовывала. Это нашим замечательным переводчикам, потому что нелегко справляться еще и на самом деле с быстрой речью и с такими темами. И, как всегда, мне кажется, это было очень хорошо. Вот, и нашей технической поддержки. Вот. Так что, ну что же, всем до свидания, хороших выходных. И все-таки будем надеяться, что мы увидимся и вживую тоже в следующем году. До свидания.